Давайте вместе помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 하나님 아버지 감사합니다. Отец Небесный, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 저희를 구속하시고 주님의 교회 가운데 한 지체로 살아가게 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, за искупление наше, и что даешь нам теперь возможность жить как члены одной церкви. 성경을 통해서 하나님의 뜻을 올바로 분별하고 순종하는 삶을 살아가도록 인도해 주시옵소서. И дай нам, Господь, через Писание правильно различать Слово Твое Божие, и чтобы жили в послушании Слову Твоему. 오전에 저희들 또 한 자리에 모아 주셔서 Также 감사합니다. благодарим, что до обеда собрал нас всех вместе здесь. 주 성령께서 주장하셔서 저희에게 필요한 하나님의 뜻을 올바로 알도록 역사하여 주시옵소서. И действуй, Господь, Духом Святым Божьим, и помоги нам, Господь, чтобы мы правильно поняли, уразумели волю Твою Божию. 우리 가운데 어떠한 거짓된 가르침도 들어오지 아니하도록 또한 보호하여 Также храни 주시옵소서. нас, Господь, чтобы никакое ложное учение не вошло в нашу среду. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 И просим, чтобы Духом 이름으로 Святым Ты вел нас сегодня, сейчас, и во имя Господа нашего Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. 이사야 성경 2장입니다. Открываем книгу Исаии, глава 2. 2장 1절부터 4절까지 С 1 по 4 стихи будем сначала читать. Страница 681, глава 2. С 1 по 4 стихи. Слово, которое было в видении к Исаии, сыну Амосову, об Иудее и Иерусалиме. И будет в последние дни гора Дома Господня будет поставлена во главу гор и возвысится над холмами, и потекут к ней все народы. И пойдут многие народы, и скажут: придите, зайдем на гору Господню, в дом Бога Иаковлева, и научит Он нас своим путям, и будем ходить по стезям Его. Ибо от Сиона выйдет закон, и слово Господне из Иерусалима. И будет Он судить народы, и обличить многие племена, и перекуют мечи свои на орала, и копья свои на серпы. Не поднимет народ на народ меча, и не будет более трудиться учителей. 예, 이사야서 2장을 통해서 교회 시대 이후에 어떠한 일이 있을 것인가 우리는 잘 알 수 있습니다. Через главу 2 книги Исаии мы можем хорошо узнать, что будет после времени церкви. 이사야 2장 전체를 이해하려면 두 단어에 집중하면 될 것 같습니다. чтобы 초점을 맞추면 될 것 같습니다. Понять всю главу 2 Исаии нужно сосредоточиться или сконцентрироваться на 2 словах. 자, 거기 12절에 В 보면은 12 стихе здесь 만군의 여호와의 한 날이라고 했죠. упоминается день Господа Саваофа. 이거 주의 날을 말하는 Это 겁니다. имеется в виду день Господний. 이것이 무엇인지는 조금 이따가 말씀을 드릴게요. Об этом попозже скажем, что это означает. 그 다음에 2절에 보면은 Затем во 2 стихе 마리레라는 단어가 있어요. 마리레. последние дни 자, написано. 여기 마릴이 언제를 가리키느냐. Последние дни на какое время указывают? 문맥으로 명확하게 이해할 필요가 있는데 Наверное, стоит четко по контексту узнать, что это за последние дни. 마지막 날이라는 뜻이 아니고 천년 왕국을 가리키는 Здесь не 말입니다. имеется в виду последний день, а указывает на тысячелетнее царство. 그래서 이사야 성경 2장은 천년 왕국과 여호와의 날에 대해서 애언한 내용입니다. Поэтому 2 глава, она пророчествует, да, о дне Господней и о тысячелетнем царстве. 그래서 그 본문을 살펴보기 전에 До того, как рассматривать основной текст, 적지 않은 사람들이 새하늘과 새 땅, 영원한 천국에 들어가기 전에 왜 이 땅에 천년 왕국이 필요합니까? 라고 묻는 분들이 적지 않습니다. немало людей задают такой вопрос. Для чего? Для того, чтобы войти в царство, то есть вот царство небесное, где новое небо, новая земля, нужно еще пройти на этой земле вот это тысячелетнее царство. 왜 천년 왕국이 필요할까요? Зачем нужно это тысячелетнее царство? 천년 왕국은 기본적으로 유대인들을 위해서 준비된
На самом деле вот 시간입니다. это тысячелетнее царство, оно будет готовиться для иудеев. 하나님께서 И Бог, 다윗에게 언약하신 나라예요. это царство, оно обещано Давиду, да, когда Господь заключил завет с Давидом. 다윗에게 이 땅에서 영원한 한 나라를 주시겠다고 성경에 약속이 되어 있습니다. И в Библии есть обещание Божие, да, что Он даст Давиду вечное царство на этой земле. 그 내용이 사무엘 하 7장에 나와 있어요. И об этом написано во втором книге Царств, 7 главе. 이 약속은 어찌됐든 애언에서 중요한 것이기 때문에 И среди пророчеств вот этот завет является важным. 사무엘 하 7장 Давайте 한번 откроем. 찾아봅시다. Второе Царств, глава 7. Страница пока 333. 사무엘 하 7장 보시면은 Итак, в 7 главе во второй 이제 Царств 하나님께서 다윗에게 말씀하시는 내용인데 здесь содержание, где Бог говорит Давиду 자, 11절부터 13절까지 с 한번 11 по 읽어보겠습니다. 13 стихи читаем. С того времени, как я поставил судей над народом моим Израилем, я успокою тебя от всех врагов твоих, и Господь возвещает тебе, что Он устроит тебе дом. Когда же исполнятся дни твои, и ты почиешь с отцами твоими, то я поставлю после тебя семя твое, которое произойдет из чресл твоих, и упрочу царство его. Он построит дом имени моему, и я утвержу престол царства его навеки. 여기 이제 11절 끄트머리에 В 보면은 конце 11 стиха 여호와가 너를 위하여 집을 이루고 «И Господь, то есть Он, устроит тебе дом». 다윗의 집을 얘기하는 겁니다. Речь идет о доме Давидовом. 그 다음에 12절에 보면은 Затем в 12 стихе 다윗이 하나님께로 돌아가고 나면은 다윗의 몸에서 난 자식을 세워서 그 나라를 견고케 하리라 그랬죠. когда Давид пойдет к Господу, вместо него, из чресл его, произойдет тот, который упрочит царство его. 1차적으로 다윗이 다스리던 이스라엘을 얘기하는 거예요. В первую очередь речь идет о царстве Израиля, которым правил Давид. 근데 이 나라의 범위가 더 확장이 됩니다. Но потом диапазон этого царства еще расширится. 여기 13절에 보면은 В 13 стихе. Читай. Он построит дом имени моему, и я утвержу престол царства его навеки. 자, 1차적으로는 솔로몬을 통해서 한 나라를 견고케 세우겠다고 얘기를 했는데 В первую очередь было сказано о том, что через Соломона будет утвердиться престол царства. 그 13절에는 То есть, в 13 стихе 그 나라의 위를 영원히 견고케 하겠다. это царство будет навеки утверждено. 그러니까 단순하게 솔로몬의 왕국을 말하는 것이 아니고 훨씬 그 범위를 벗어난 겁니다. Поэтому не просто здесь говорится о царстве Соломона, он намного шире нужно рассматривать, да? 그래서 보통 성경을 공부하는 사람들은 하나님께서 다윗에게 언약한 나라다 이렇게 얘기합니다. 다윗 왕국을 얘기하는 거예요. Изучают Библию, говорят, что речь идет о царстве Давидовом, что вот это Бог завещал Давиду дать какое-то царство. 그래서 다윗 왕국 그러면은 И когда мы говорим царство Давида, 1차적으로 다윗이 다스리던 그 나라를 말하고 прежде всего речь идет о царстве, которым правил Давид сам. 또 다른 의미로는 А в другом смысле, 하나님이 다윗에게 약속한 그 나라. вот то царство, которое Бог обещал Давиду, 그래서 메시아 왕국이라고도 하고 и можно сказать, что это царство Мессии. 성경 전체를 봤을 때 천년 왕국을 가리키는 А если 말입니다. посмотреть всю Библию, можем сказать, что это указывает на тысячелетнее 자, царство. 누구에게 약속을 했어요? Кому было дано обещание? 다윗을 필두로 머리로 하는 이스라엘에 약속한 거예요. Это было дано обещание Израилю, где во главе был Давид, он царствовал. 그래서 교회 시대가 끝나면 И после окончания времени церкви 하나님께서 믿지 않는 자들을 심판하시고 Бог будет судить неверующих людей 이 땅을 새롭게 하셔서 천년 동안 다스리십니다. и обновит эту землю, и будет тысячелетнее царство. 이것이 메시아 왕국이고 천년 왕국이다 이렇게 얘기할 수 И можем 있어요. сказать, что это и есть тысячелетнее царство или царство Мессии. 자, 그래서 메시아 왕국을 이 땅에서 약속을 하셨으니까 То есть, поскольку на этой земле обещано царство Мессии, 이 땅에서
이와 같은 나라가 실제로 역사 속에서 이루어지는 겁니다. И реально в истории, да, на самом деле на этой земле вот это царство, оно состоится. То есть вот. 그래서 천년 왕국은 실질적인 역사예요. 이 땅에서 벌어지는. И поэтому тысячелетнее царство, оно реально на этой земле, в истории оно будет. 이건 교회 시대 다음에 오는 시대를 얘기하는 겁니다. И это время будет после времени церкви. 그래서 여기서 이제 다윗에게 이와 같은 언약을 해주셨기 때문에 И поскольку вот этот завет был дан Давиду, 요한계시록 20장에 보면요. вот, 같이 가봅시다. давайте откроем Откровение Иоанна 20 главе, 천년이라는 단어가 반복적으로 나오거든요. там часто повторяется слово «тысячелетие». 20 глава книга Откровений. 요한계시록 20장에 보면은 Итак, в 20 главе 자 이제 마귀가 붙들려서 천년 동안 무저경에 던져지죠. сатана будет скован и на 1000 лет будет брошен в преисподнюю. 그것이 бездну. 이제 그것이 1, 2절에 나와 있죠. Об этом написано в 1-2 стихе. 그 천년 왕국 때는 마귀가 활동하지 못합니다. Тысячелетнее царство, 붙잡혀 있는 거예요. 무저경에 갇혀 있는 거예요. а дьявол, поскольку будет скован и брошен в бездну, он не может действовать. 근데 어디에서 죄가 발생하죠? А где тогда будет этот грех будет иметь силу? 죄성이 있잖아요. 죄성. Греховная натура есть у людей. 그래서 천년 왕국에 들어간 사람들은 죄성을 가지고 있는 자연인이거든요. Это естественно, те люди, которые попадают в тысячелетнее царство, они там будут со своей греховной натурой. 그래서 이스라엘 사람들과 이방인 중에서 환난 가운데 남은 사람들 소수가 들어가거든요. И небольшое количество людей среди израильтян и язычников, которые прошли через великую скорбь, они входят в это царство тысячелетнее. 천년 왕국의 백성들입니다. Это народ тысячелетнего 그래서 царства. 천년 왕국 속에서도 구원받아야 됩니다. И поэтому и в тысячелетнем царстве нужно получить 그리고 спасение. 천년 왕국 끝에 마귀를 잠깐 풀어놓고 믿음을 시험해요. И в тысячелетнее царство вот этот дьявол на время будет отпущен, да, на свободу, тем самым будет испытываться вера. 거기 7절에 보면은 В 7 стихе 읽어봅시다. читаем 7 стих. Когда же окончится 1000 1000 лет, лет, сатана сатана будет будет освобожден освобожден из темницы своей и Выйдет выйдет обольщать народы, находящиеся на 4 углах земли, Бога и Магога. 예, 천년 왕국 끝에 마귀를 옥에서 무저갱에서 잠시 풀어줍니다. В конце тысячелетнего царства, значит, сатана будет на некоторое время освобожден из темницы. 그러니까 땅의 사방 백성들이 마귀에게 미혹당해서 그 편에 서서 하나님을 대적하는 거예요. И все люди, живущие, он будет обольщать эти народы, да, вот и тем самым и они тоже вместе с сатаной будут противостоять Богу. 여기 곡과 마곡을 미혹한다 그랬잖아요. Вот народы какие, как Гога и Магога. 에스겔 38장 마지막 전쟁에 등장하는 것이 곡과 Ну, 마곡이잖아요. как раз они участники последней войны, да, и описаны в 38 главе книги Иезекииля. 동일한 사람들을 말하는 게 아닙니다. Но на самом деле не от них и тех же людях идет речь. 이렇게 이해하면 돼요. Нужно вот так понимать. 사방 백성 곧 곡과 마곡처럼 하나님을 대적해서 싸운다 그 То есть 말이에요. находящиеся на 4 углах земли. И как Гог и Магог будут идти на брань с Богом. 그래서 마귀 편에 선 사람은 멸망할 것이고 Те, кто стоит на стороне дьявола или сатаны, они их ожидают 그때 погибель. 믿음이 정확하게 드러나는 И тогда 거예요. четко будет выявлена вера 왜? людей. 천년 왕국 자체가 예수님 중심이기 때문에 예루살렘 중심이기 때문에 그런 것들을 드러내지를 못했거든요. Почему тысячелетнее царство? Это было царство Господа Иисуса Христа и Иерусалима, и поэтому четко невозможно было это выявить веру. 자, 그래서 그리스도인들은 Что касается христиан, 이제 천년 동안 왕 노릇한다 они 그랬죠. будут царствовать в 4 4절 стихе. 끝머리에 В 보면은 конце 4 стиха они будут царствовать в течение 1000 лет со Христом. 이것이 첫 번째 부활이다. И это будет первое воскресенье в 5 стихе. 그리고 나머지 죽은 자들은 천년이 차기까지는 살지 못한다. 천년이라는 기간이 계속해서 얘기가 되고 있기 때문에 Остальные воскресшие, да, они не смогут выдержать вот этот 1000-летний срок. 자 이렇게 и해하시면 И 돼요. поскольку этот 1000-летний срок без конца длится, давайте вот так понимать. 다윗과 언약하셨기 때문에 이 땅에 메시아 왕국이 올 건데 Поскольку был завет с Давидом, на этой земле будет Мессия, 새로워진 이 땅에서 천년 Царствие. 동안입니다. 천년 и 동안. на новой земле
то есть на этой земле в течение 1000 лет это будет длиться. 그래서 역사 Царствование 속에서 Мессии. 교회 시대가 먼저 있어요. Итак, в истории мы знаем, что сначала идет время церкви. 지금 2000년이 넘어섰잖아요. Уже более 2000 лет это 그다음에 длится. 교회 시대 끄트머리에 하나님의 심판이 있죠. И в конце времени церкви будет суд Божий. 7년 환란입니다. Это 7-летняя скорбь. 이건 교회 시대에 대한 심판이에요. Это суд над временем церкви. 그 다음에 그것이 7년 동안이고, Это будет длиться в течение 7 лет. 그리고 나서 이 땅에서 새로워진 이 땅에서 1000년 동안 왕국이 다윗에게 약속한 왕국이 펼쳐지는 И на 거예요. этой земле, да, будет вот это разворачивается 1000-летнее царство, обещанное Давиду. 이때 1000년 왕국에는 유대인도 있고 이방인도 있지만은 В этом 1000-летнем царстве будут и язычники, и иудеи. 다윗에게 약속하신데 유대인 중심의 왕국입니다. Но как было обещано Давиду, там в центре все равно будут иудеи в этом царстве. 그래서 여기 지금 말일에 이사야 성경 1장으로 가봐요. Возвращаемся Исаии, 1절에 보면은 в первом стихе. 이건 틀림없이 유다와 예루살렘의 미래에 관한 얘기거든요. И поскольку это речь идет о будущем Иерусалима и Иудеи, 근데 말일에는 즉 천년 왕국 때에는 и будет последние дни, то есть во время 1000-летнего царства, 어떤 일이 벌어져요? что будет происходить? 여호와의 전의 산이 모든 산 꼭대기에 굳게 선다 그랬죠. Гора Дома Господня будет поставлена во главу гор. 여호와의 전 성전 산이 어떤 산이에요? Вот этот храм, это что за, на какой горе находится храм? 예루살렘에 있는 시온산에 성전이 있었거든요. Поскольку в Иерусалиме на горе Сион, да, был храм, 그러니까 보세요. поэтому смотрите, 성전이 세워지는 시온산이 가장 높은 곳에 있는 거예요. вот эта Сионская гора, она самая высокая, где находится 산 꼭대기에 находился 가장 높이. храм. И на самом такой вершине этой горы, 그리고 во 나머지 главе, 모든 작은 산들보다 가장 높다 и 그랬거든요. возвысится над холмами 자, написано. 그다음에 여기 문자 그대로 봅시다. И буквально как есть, давайте 이건 посмотрим. 문자 그대로 이루어질 일이기 때문에 그래요. А почему? Потому что буквально как есть все это сбудется. 그때 만방이 이 2절 끝에 만방이 그리로 К 모여들 ней 것이라. все народы. 그러니까 모든 백성이죠. 모든 나라죠. 전부. Все народы, все страны. 그래서 많은 백성들이 오고 가면서 И пойдут многие народы, они будут, 우리가 여호와의 산에 올라가자 и придите, и зайдем на гору Господню. 성전에 가가지고 하나님의 말씀의 가르침을 받는 겁니다. То есть они должны попасть в храм, чтобы были научены Слову 그래서 Божьему. 이 3절에 보면은 В 3 стихе. 우리가 여호와의 산에 오르며 야곱의 하나님의 전 성전에 올라가자. И взойдем на гору Господню, в дом Бога Яковлева. То есть пойдемте в храм. 그러니까 성전을 갈 때는 항상 자연- 올라간다는 표현합니다. 내려간다는 말이 없습니다. Что касается, когда речь идет о том, что нужно идти в храм, всегда вот эта фраза используется, да? Поднимаются, 거기서 взойдем. 하나님께서 말씀으로 спускаются. 우리에게 가르치실 것이라. И научит от нас, то есть Бог научит нас путям своим, слову 천년 своему. 왕국의 백성들도 하나님 말씀을 통해서 배우고 Также народы царства, 1000-летнего царства, они будут учиться через Слово Божие 우리가 그 길로 행하리라. и будем ходить по стезям Его. 여러분 하나님 말씀을 들으면 그 말씀에 순종하는 것이 하나님 백성의 모습인데 천년 왕국에서도 변하지 않는 거예요. Ведь облик Божьего народа, который слышит Слово Божие, обязательно живет в послушании этого Слова, и этот облик остается неизменным также в 1000-летнем царстве. 왜? Почему? 율법이 시온에서부터 나올 것이고 Потому что от Сиона выйдет закон. 여호와의 말씀이 예루살렘에서 나올 И 것이라 Слово 이렇게 돼 Господне 있잖아요. из Иерусалима так написано. 이거 제가 다시 얘기하겠지만은 Я об этом еще буду говорить. 거기 그 길로 행하리라 하고 나서 행하리라까지는요 재림을 얘기하고 있어요. И будем 재림을. ходить по стезям 재림으로 천년 Его. 왕국이 이루어지는 걸 얘기하는데 Здесь говорится о том, что речь идет, подразумевается второе пришествие Господа, которое состоится в 1000-летнем царстве. 신약 성경을 살펴보면 Если изучать Новый Завет, 여기 율법이 시온에서 나올 것이요 이 말이 인용이 돼 있거든요. 신약 성경 누가복음에가 в Евангелии от Луки как раз цитируется вот эта фраза «Ибо от Сиона выйдет закон». 이것은 초림을 가리키는 Речь 말이에요. идет о первом пришествии Иисуса Христа. 조금 이따가 좀 자세히 설명하고요. Далее я вам подробнее буду объяснять. 자, 어찌됐든 Во всяком случае, 그래서 поэтому 4절에 보면은 в 4 стихе 그가 열방 사이에서 판단하시고 많은 백성을 판결한다. «И будет он судить народы и обличить многие племена». 심판이 있다는 거예요. То есть будет 판단이 суд. 있다는 거예요. Будет суд.
자, 그다음에 5절에 보면은 И в 5 стихе, 4절이네요, 4절. нет, в 4 еще. 자, 칼을 쳐서 보습을 만들고 창을 쳐서 낫을 만들고 И перекуют мечи свои на орала, и копья свои на серпы. 더 이상 전쟁과 무기가 전혀 필요 없는 평화의 나라라는 걸 알 수 있죠. А мы уже узнаем, что это будет абсолютно мирное царство, да, никаких войн уже не будет. 여기가 글자 그대로 이 천년 bukvalno. 왕국을 이렇게 이해하면 되는 거예요. 아, 이런 как 왕국이 есть. 교회 시대 끝에 올 거예요. Тысячелетнее царство вот так нам нужно представлять, оно реально придет в конце времени 이건 церкви. 단순하게 이사야의 예언만 이렇게 돼 있는 것이 아니에요. Это не просто пророчество Исаии. 그래서 이제 다른 성경은 다른 예언서들은 어떻게 이 부분을 예언하고 있는가 우리가 참고를 좀 해볼 필요가 있어요. И в качестве ссылки, наверное, нужно посмотреть другие вот пророки в других книгах, да, как они затрагивают этот вопрос. 천년 왕국 속에서도 성전이 있습니다. В тысячелетнем царстве также есть храм. 그 에스겔 성경 마지막 부분에 성전 얘기가 쭉 나오잖아요. 한 как раз в конце 9장인가 книги 10장 정도. Иезекииля очень хорошо говорится о храме на протяжении где-то 9-10 여기 глав. 잡아두시고요. Оставьте здесь закладку. 에스겔 성경 한번 Давайте откроем 봐보세요. книга пророка Иезекииля. 에스겔 성경 40장 보면은요. 40 глава. Глава 40. 자, 여기 40장부터 40 главы 에스겔 성경 끝날 때까지 до окончания этой книги Иезекииля, до конца этой 예, книги, 40장부터 48절까지 по 48 главы. 읽는 것이 아니고 자, 여기에 있는 성전 얘기를 쭉 설명을 하고 있거든요. Здесь как раз хорошо объясняется о храме. 근데 이건 어떤 성전을 얘기하는 Только 거예요? вот о какой храме идет речь? 이스라엘 사람들이 처음에 솔로몬을 통해서 성전을 건축을 했지요. Вот израильтяне, да, через Соломона, они строили вначале храм, построили. 그래서 이제 성막에서 성전으로 발전했어요. То есть пошло развитие, да, от скини собрания, все, уже перешли к храму. 그런데 바벨론의 침략으로 다 무너졌잖아요. Но из-за нападения Вавилона все было разрушено. 그 다음에 Затем, 포로 생활 70년을 마치고 돌아와가지고 после 80-летнего плена в Вавилоне, они вернулись, 다시 성전을 지었잖아요. опять стали строить этот храм. 요 제2 성전입니다. Это уже второй храм. 그래서 스룹바벨이 중심이 됐기 때문에 스룹바벨 성전이다. Во главе Зоровавеля это строился этот храм, да и поэтому называется храм Зоровавеля. 그런데 그 성전을 헤롯이 조금 보수했거든요. Ну вот как раз чуть-чуть Ирод подремонтировал вот этот 그래서 храм. 그 성전을 헤롯 성전이다 Еще 이렇게 부르기도 해요. стали называть это храм Ирода. 그래서 예수님이 로마 시대 때 오셨을 때는 Когда Иисус пришел во времена Римской империи, 바로 이 헤롯 성전, 헤롯이 보수한 그 성전이었던 겁니다. этот был храм как раз Ирода, который сам Ирод, под руководством Ирода ремонтировался. 근데 이 성전은 어떻게 됐죠? А что стало с этим храмом? 로마 AD 70년에 타이터스에 의해서 В 70 году во время Римской империи под руководством этого полководца Тита, 예수님 예언대로 как пророчествовал Господь 돌 Иисус, 하나도 도리에 남지 않고 다 камня 무너진다 на камне не 그랬잖아요. осталось, все было разрушено. 그래서 AD 70년에 성전 없어져 Поэтому в 버렸어요. 70 году этот храм исчез. 자, 그런데 Но, 교회 시대에 а вот во время церкви, 특히 교회 시대가 끝나갈 지금 особенно в конце времени церкви, вот сейчас как раз, 유대인들이 성전 건축을 위해서 완전히 준비가 지금 끝난 상황이거든요. иудеи уже все подготовили, да, процесс подготовки к строительству храма у иудеев закончился. 지금 준비한 성전은 7년 환란 첫 3년 반 동안에 세워지는 거예요. И вот тот храм, к которому он сейчас готовится, он будет построен, возведен в первой половине 7-летней скорби. 왜 전 3년 반에 세워져야 А 될까요? почему он должен быть построен первые 3,5 года? 데살로니가 후서 2장에 Во второй, Фессалоникийцам, во второй главе, 환란 중반기에 в середине скорби, 적그리스도가 성전에 앉아서 내가 하나님이다 한다고 했잖아요. Антихрист воссядет в храме, и он скажет, что он Бог,
Да, так написано. 그래서 Поэтому 7년 환란 중에도 성전이 있습니다. поэтому и во время семилетней скорби храм есть. 그 다음에 다른 얘기는 없는데 И больше ни о чем не говорится. 7년 환란 끝에 주님이 오셔서 Когда в конце семилетней скорби придет Господь, 세상을 심판할 и 때에 когда будет судить этот мир, 이 성전도 무너지는 것으로 이해할 수가 있어요. и можно понять, что этот храм разрушится. 그런데 Но 천년 왕국 때에 во время тысячелетней царства 다시 왕국이 있죠. 이 성전이 세워지는 겁니다. опять этот храм будет воздвигнут. 그래서 그 성전을 바로 에스겔 성경 40장부터 얘기를 하고 있는 И вот об 거예요. этом храме как раз говорится, начиная с 40 главы Иезекииля. 그래서 에스겔 성경 40장 이하에 있는 성전은 천년 왕국의 성전입니다. Этот храм описан 40 главы, этот храм в тысячелетнем царстве. 그래서 이렇게 성전이 어떻게 되었는가를 쭉 눈여겨 살펴보는 것이 성경 이해하는데 아주 도움이 돼요. Очень поможет нам, да, понять, что за храм будет возведен, когда читаем подробно вот это видение насчет храма. 그래서 하나님의 성전이 천년 왕국 때 또 세워지는 겁니다. И получается, что храм Божий опять будет воздвигнут в тысячелетнем царстве. 그때 성전이 있는 그 시온산이 높이 들리는 거예요. И вот в это время как раз Сионская гора Сиона, где находится храм, будет сильно возвышена там. 자, 거기 미가서 4장 1절. Давайте Михея. 이사야 잡아두시고 미가서 4장 1절. Исаию оставим, книгу Михею чтем. 미가는 이렇게 얘기를 하고 있어요. Вот Михей так говорит. 미가서 4장 1절입니다. Михей, 4 глава, стих 1, страница 91. 901. 4 глава, 1 стих. Читаем. И будет в последние дни гора Дома Господня поставлена будет во главу гор, и возвысится над холмами, и потекут к ней народы. 이사야 성경에 예언하고 같지요. Что-то схоже, да, с пророчеством Исаии. 마지막 때에 Что 말일에는 последние дни, то есть в 여호와 конце, 전에 산이 산 꼭대기 위에 굳게 선다. опять гора Дома Господня будет поставлена 자, во главу гор. 그 이하 내용은 읽어보면 될 거고 저 스가랴 성경 14장 Захария теперь давайте откроем, 14 глава, Захария. 스가랴 14장 10절입니다. И 10 стих, 14 глава, стих 10, страница 922. Стих 10. Читай. Вся эта земля будет как равнина от Гавона до Римона, на юг от Иерусалима, который высоко будет стоять на своем месте и населится от ворот Вениаминовых до места 네, 거기까지요. Достаточно. 9절에 보면은 В 9 стихе. 여호와께서 천하의 왕이 되시리니 И Господь будет царем над всей землею. 천년 왕국을 얘기해요. Речь идет о тысячелетнем царстве. 이때 에루살렘 성전이 있는 에루살렘은 И в это время Иерусалим, где находится храм, 지금 에루살렘 있는 위치에서 높이 들어 올려진다 그 от 말이야. нынешнего места он будет возвышен, высоко будет стоять. 문자 그대로 높이 올라가는데 Буквально как есть, будет возвышен высоко этот храм. 이거 다른 말로 하면은 Другими словами, 가장 높기 때문에 다 에루살렘을 바라보는 거잖아요. поскольку будет стоять на самом высоком месте, отсюда будет виден весь Иерусалим. 그러니까 에루살렘 중심의 신앙, 여호와 신앙이 회복이 되는 거예요. То есть восстанавливается эта вера, да, вот где в центре был Иерусалим, где в центре был Бог. Вот эта вера восстановится. 그래서 첫 번째 천년 왕국 때는 하나님의 성전이 세워진다는 것. И первое, значит, во время тысячелетнего царства будет восстановлен, то есть построен храм Божий. 그다음에 두 번째는요. И во-вторых, 하나님을 아는 지식이 세상에 가득 충만할 거다. и знание Бога, о Боге, они наполнят весь этот мир. 하박국 2장 14절 한번 Авакум, 보세요. Авакум, 2 глава. 그 천년 왕국에 대해서 오해할 필요 없고 상상할 필요 없어요. 성경에 있는 그대로 이해하면 돼요. То есть не нужно неправильно понимать о тысячелетнем царстве. Вот как есть в Библии, надо понимать. 2 глава Авакума, 2장 907. 14절입니다. 14? 예. 14 стих. Ибо земля наполнится познанием славы Господа, как воды наполняют море. 거기 이제 그 앞절에 보면은요. До этого стиха. 피로
도시를 건설하고 불의로 성을 건축하는 자에게 화가 있을진저 그랬잖아요. Горе строящему город на крови и созидающему крепости неправдой. 13절에는 А в 13-м, 민족들이 불에 타버릴 것이다. что племена сгорят в огне, 열국이 народы, 헛된 일로 피곤하게 될 것이다 и 그랬어요. племена мучат себя напрасно. 이것이 전부 다 하나님께로부터 심판이 있기 때문에 그렇다는 얘기입니다. И все это будет происходить, поскольку будет суд Божий. 그 다음에 어떤 일이 А 벌어져요? затем что будет происходить? 14절에 Вот как 보면은 раз в 14-м. 물이 바다를 덮음같이 Ибо земля наполнится, как море наполняется, да? 여호와의 영광을 인정하는 것이 세상에 가득하리라. Ибо земля наполнится познанием славы Господа, как воды наполняют море. 천년 왕국 때는 하나님의 영광을 인정하지 않을 수가 없어요. 모두가 하나님의 영광을 인정합니다. А то есть в тысячелетнем царстве невозможно не признавать славу Божию. Все будут признавать славу Божию. 이사야 성경 11장 9절. Исайя, 11 глава, 9 стих. Исайя 11, 9. 11장 9절입니다. 9 стих. 같이 한번 Читаем. 읽어보죠. Не Не будут делать зла и вреда на всей святой горе моей, ибо земля будет наполнена видением Господа, как воды наполняют море. 하박국의 예언하고 비슷하지요. Схоже опять с пророчеством Аввакума, 물이 바다를 덮음같이 вот как воды, да, покрыли землю, 이번에는 наполняют. 여호와를 아는 지식이 세상에 충만할 것이다. А в этот раз уже знание о Господе наполнит всю землю, то есть видение это знание. 누구도 하나님을 모른다고 핑계할 수가 없는 시대가 와버리는 거예요. Придет время, когда никто не сможет оправдаться, что не знает о Боге. 그래서 여호와를 아는 지식이 세상에 충만하게 될 것이다. То есть всю землю наполнит знание о 그러니까 Господе. 지금과는 전혀 다른 성격이잖아요. 세상의 То есть мы 분위기가 видим, 전혀 да, 다르다 그 말이에요. атмосфера в том мире, да, будет совершенно другой, нежели сейчас. 지금은 자기 소견에 오른 대로 하나님을 믿기도 하고 다른 우상을 섬기기도 하고 Сейчас веруют так, 아예 무신론도 있고 막 그러잖아요. как им нравится, как им кажется справедливым, веруют в всяких идолов, бывают атеисты вообще. 근데 천년 왕국은 Поэтому тысячелетнее царство 하나님의 왕국, 여호와의 왕국이기 때문에 это царство Господа. 여호와만 아는 지식이 충만해요. 다른 것은 다 있을 수가 없어요. И все будет наполнено только знанием о Господе. Других знаний уже не нужно там. 자, 그다음에 세 번째로요. В-третьих, 자, 우리가 사는 이 땅은 지금 어때요? вот земля, в которой мы сейчас живем, она какая? 아담의 범죄로 말미암아서 타락한 세상이잖아요. Это падшая земля, да падший мир из-за согрешения Адамом. 우리가 타락한 세상에 살고 있습니다. То есть мы живем в этом падшем мире. 그러니까 모든 것들이 무질서해요. Поэтому все находится в беспорядке. 아니 무슨 하나님이 만드신 바다가 육지를 공격해 Как 옵니까? это можно, да? Вообще невозможно даже представить было, да, чтобы море, созданное Богом, да, она переходит свои 하나님이 пределы, 만드신 땅에 왜 지진이 일어납니까? переходит на сушу, да, или если Бог сотворил эту землю, почему землетрясения происходят? 모든 것이 이해되지 않잖아요. Да, 모순이잖아요. все кажется, ну, противоречием таким, непонятно. 완전하신 하나님이 불완전한 세상을 만들었다 이해가 안 되잖아요. Непонятно, когда думаешь так, совершенно идеальный Бог сотворил несовершенный мир, да? 아니 하나님이 만든 완전한 사람이 왜 범죄합니까? Либо человек, совершенный человек, созданный Богом, почему он согрешает? 자, 이런 것들을 이해하려면 А чтобы все это понять, 사람과 세상을 이해하려면 чтобы понять от человека об этом мире, 철학이나 사상으로 가면은 종교로 가면 다 틀려요. не надо прибегать к религии какой-то, идеологии, там, философии. Это все будет 어디로 가야 неправильно. 되죠? А куда нужно прибегать? 창세기 3장으로 가야 돼요. 창세기 Опять в 3 3장. главе Бытия. 거기에 아담의 범죄와 타락이 있고 Там мы находим, узнаем о согрешении Адама, о его грехопадении. 그건 사람에게만 심판한 게 아니거든요. И ведь суд был не только над человеком. 아담이 두 발을 딛고 있는 땅도 저주를 받아서 가시와 엉겅퀴를 낼 것이다. Также земля, по которой ходил Адам двумя ногами, она будет проклята и будет производить тернии и волчьи. 그래서 지구가 이 모양인 거예요. 무질서한 Поэтому вот земля 거예요. в таком виде абсолютно все в беспорядке. 일종의 저주입니다. Это своеобразно проклятие 근데 Божие. 천년 왕국이 되면 А когда наступит тысячелетнее 세 царство, 번째 땅의 모든 저주가 풀리는 거예요. все эти проклятия на этой земле, они уже как бы разрешатся, уже все, не будет этих проклятий. 그래서 피조물들도 함께 사람들과 함께 탄식하고 있어요. И все творения, да, вместе с людьми, они будут вздыхать.
로마서 8장 22절 보시죠. К Римлянам 8:22. 로마서 8장 22절. К Римлянам 8 глава, 22 стих. Ибо знаем, что вся тварь совокупно стенает и мучится до ныне. 자, 여기 보면은 모든 피조물들이 Вся тварь, тут написано. 하나님의 심판과 저주로 말미암아서 사람들과 함께 탄식한다. А из-за суда Божьего вместе с людьми будет стенать и мучиться. 그리고 함께 고통을 받고 있어요. То есть вместе страдают. 그래서 뭘 기다리는 И 거예요? поэтому они в ожидании чего? 21절입니다. В 21 стихе. Что и сама тварь освобождена будет от рабства тлению, в свободу славы детей Божьих. 피조물도 썩어짐의 종로로 다 죽는다 그 말이에요. 죽음이 있다 그 말이에요. То есть и твари тоже вот это ожидала. Вот тление, смерть. 죄로 죽음이 왔는데 Из-за греха-то пришла смерть. 이건 사람에게뿐만 아니라 전 지구적인 것이었어요. 생물들에게도 마찬가지예요. распространяется не только на людей, но и на все, что 근데 есть в этом мире, на все живое. 하나님이 계시로 이런 말씀을 하시는 거예요. И вот Бог в виде откровений говорит такие слова, 썩어짐의 종로로 즉 죽음에서 해방되어 가지고 что сама тварь освобождена будет от рабства тления, то есть от смерти. 하나님 자녀들의 영광의 자유, 자녀들의 영광이 드러나는 때를 기다리고 있다 그 И в 말이에요. ожидании, когда будет свобода, славы детей Божьих. 우리가 풀을 보면서 나무를 보면서 그런 생각 전혀 못해요. Конечно, мы абсолютно не думаем об этом, глядя на траву, на деревья. 죽음에서 해방될 것을 이 풀이 기다리고 있겠다. 누가 그런 Кто 생각하겠어요? подумает, что трава тоже в ожидании того, что когда-то она освободится от смерти, от тления. 인간의 타락이 이 땅 자연 세계까지 다 미친 То есть 거거든요. падение человека оказало влияние на все, что есть на этой земле. 그래서 Поэтому 이 저주가 모든 저주가 천년 왕국 때 다 풀리는 겁니다. вот эти вот все проклятия тысячелетним царства, они все 그래서 разрешатся. 천년 왕국이 어떤 분위기냐, 어떤 세상이냐 하는 것을 성경이 밝히고 있어요. То есть Библия показывает, что за атмосфера, какой характер будет в этом тысячелетнем царстве. 이사야 성경 11장. Исайя, 11 глава. 우리가 전도 집회 때는 이렇게 정확하게 얘기를 내용이 많아서 하기가 어렵습니다. 그래서 오늘 잘 들었으면 좋겠어요. Из-за большого содержания мы не можем подробно объяснять, поэтому сегодня слушайте хорошо. 이사야 성경 11장 11 глава Исаии. 9절입니다. 9 стих. 미안합니다. 잘못 Извините. 얘기했습니다. 11장 6절에서 8절. 6 по 8 стихи. 6 по 8. Тогда волк будет жить вместе с ягненком, и барс будет лежать вместе с козленком, и теленок, и молодой лев, и волк будут вместе, и малое дитя будет родить их, и корова будет пастись с медведицей, и детеныши будут лежать вместе, и лев, как волк, будет есть солому, и младенец будет играть над норою аспида, и дитя протянет руку свою на гнездо змеи. 자, 이런 세상은 없었잖아요. Такого же мира не было. 과거에 한 차례 있었어요. Хотя в прошлом было одно время 에덴 동산. в Эдемском саду. 근데 이제 А теперь уж 에덴도 저주를 받았잖아요. Эдем же тоже был проклят. 천년 왕국 때 И в тысячелетнем теперь 에덴 царстве 동산처럼 회복이 되는 겁니다. все восстановится, как было в Эдемском саду. 이사야 성경 Исайя. 뭐 이거 설명 필요 없죠. 이 구절은 Объяснение не нужно, да? 읽기만 하면 알겠죠. Прочитали, все понятно. 35장 9절. 35 глава Исаии, 9 стих. 35, 9. Льва. Льва не будет там, и Хищный зверь не взойдет на него. Его не найдется там, а будут ходить искупленные. 자, 사나운 짐승이 없어요. То есть хищных зверей не будет. 지금은 짐승들도 사납잖아요. Но сейчас животные, они звери, они хищные. 맹수들 있잖아요. Вот дикие звери, дикие. 사자라든가 Это 뭐 львы, там, 늑대라든가 뭐 이런. волки. 근데 이런 사나운 짐승들조차도 이제는 그 성품이 바뀌어 버리는 Но даже 거예요. характер вот этих хищных зверей изменится. 그래서 사람들하고 아주 친밀한 관계. Очень близкие отношения, дружеские будут с людьми. 스가랴 성경 14장 보시면 Захария, посмотрите, 14 главу. 스가랴 Захария, 14장 11절. 11 стих. 14 глава, 11 стих. Страница 922.
и будут жить жить в нем, и проклятия не будет более, но будет стоять Иерусалим безопасно. 자, 다시는 저주가 없다 Все, 그랬잖아요. больше проклятий не будет. 다들 안전하게 편안하게 산다 그 Все будут 말이에요. в безопасности, спокойно, в мире жить. 그래서 모든 저주가 이제 다 풀리는 겁니다. Все эти проклятий больше не будет. 그 저주의 기본은 창세기 3장에 있고요. Основа проклятия написана как раз в Бытие, в 3 главе. 자, 그다음에 이제 이런 왕국에서 살면 사람 마음이 어떻겠어요? А что будет с душой человека или сердцем, когда он будет жить в таком тысячелетнем царстве? 네 번째로요. И в-четвертых, поэтому. 인생의 마음에 기쁨과 즐거움이 머물게 돼요. 비로소 진짜 И, 기쁨과 진짜 наконец-то, в 즐거움이. душе будет, да, в его жизни будет радость. 자, 이사야 성경 65장. 65 глава Исаии. 이사야 성경 65장 17절. 17 стих. 65, 17. Страница 733. Ибо вот я творю новое небо и новую землю, и прежние же не будут воспоминаемы и не придут на сердце. 보라 내가 새 하늘과 새 땅을 창조하리니 Вот, я творю новое небо и новую землю. 지금 이 땅을 완전히 새롭게 하시는 거예요. То есть вот эту землю, да, он Бог полностью обновит, 그 이전 것은 기억되거나 마음에 и 생각되지도 않을 прежние уже не 것이다. будут воспоминаемы и не придут на 그러니까 сердце. 처음 하늘과 처음 땅은 비교도 못한다 그 То есть 말이에요. имеется в виду, что прежнее небо и новая земля вообще ни в какое сравнение не идут с Да. новым небом. 그런데 여기서 Но здесь 오해할 수 있는 부분, вот есть одна часть, где мы можем неправильно понять. 새 하늘과 새 땅이 어디를 말하는 거죠? Новое небо и новую землю. О какой территории тут идет речь? 여러분 이해 속에서 Вот в вашем понимании. 요한계시록에 보면은 Если в Откровении мы читаем Иоанна, 요한계시록 22장인가요? 1장인가요? давайте посмотрим, 21 или 22 глава. 요한계시록 21장. В 21 главе Откровения 자, 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 처음 하늘과 처음 땅이 «И 없어졌더라. увидел я новое небо и новую землю, ибо прежнее небо и прежняя земля миновали». 여기 말하는 새 하늘과 새 땅이라는 요 단어는 Вот эти слова «новое небо и новая земля», 어디서 빌려온 거예요? откуда они взяты? 이사야 성경 우리가 읽었던 이사야 65장에서 빌려온 Вот 거예요. как раз в Исаии, в котором прочитали, 65 главе, оттуда взяты. 왜냐하면 요한계시록의 모든 단어 상징들은 전부 다 그 Потому что все слова в Откровении, все символы, 앞쪽에 성경들에 나왔던 것들을 가져다가 상징을 사용하거든요. они взяты из того, что уже до этого было о них сказано. 근데 Но, 이 새 하늘과 새 땅은 а вот это новое небо, новая земля, 이사야 성경의 새 하늘과 새 땅과 다른 걸 말하고 있습니다. все же отличается от того, о чем говорит Исаия. 단어만 같을 뿐이에요. Только слова 그래서 схожи. 이사야 성경에서 새 하늘과 새 땅은 천년 왕국을 말하는 거고 Новое небо и новая земля в Исаии, они указывают на тысячелетнее царство. 요한계시록에서는요. А вот Откровение здесь, 이사야의 이 단어를 가져다가 썼는데 то есть они взяты как раз от Исаии, эти слова, 영원한 하나님의 но 나라예요. все же указывают на вечное Царство Небесное. 그러니까 천년 왕국 다음에 있을 영원한 나라입니다. Вот то вечное Царство Небесное, которое будет после тысячелетнего царства. 누구에게 약속한 거예요? Кому он обещано? 교회에 약속한 거예요. Церкви 교회에. обещано. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그래서 새 하늘과 새 땅이라는 단어가 똑같다고 해서 내용까지 똑같으리라고 착각하면 성경을 잘못 이해하게 돼 Поэтому 있습니다. очень можно легко заблудиться, думая, что это одинаковые слова, значит речь идет об одном и том же. Нет, они по смыслу отличаются. 65장 19절 이사야 Исаия, 성경 65장 19절 65 глава, 19 стих. 읽어보시죠. Дальше читать. «И буду радоваться в Иерусалиме, Иерусалим и веселиться веселиться в о народе народе моем, моем, и не услышится в нем боли, голоса плача плача и и голоса голоса вопля». вопля». 하나님도 에루살렘과 하나님의 백성들을 기뻐하셔요. И Бог будет радоваться о Иерусалиме и о народе, 그래서 우는 소리나 부르짖는 소리가 그 가운데서 다시는 들리지 않을 и не 것이다. услышится в нем более голос плача и 그러니까 голос вопля. 슬퍼하거나 억울해하는 일이 없을 것이다 그 То есть ни 말이잖아요. печали там не будет, да, не будет вот как будто что обидели кого-то, этого не будет. 이사야 성경 35장 35 глава Исаии, 35장 35, 10절입니다. 35, 10.
И возвратятся избавленные Господом, придут на Сион с радостным восклицанием, и радость вечная будет над головой их. Они найдут радость и веселье, а печаль и воздыхание удалятся. 어떤 사람에게 기쁨과 즐거움이 있습니까? Вот кому придет радость и веселье? 여호와의 속량함을 얻은 자들이 Те, которые избавлены Господом, искуплены. 하나님의 은혜로 구원받은 자들이 То есть спасенные люди благодаря, по благодати Божией. 하나님을 찬양하는 거예요. 노래하고 Они восхваляют, воспевают Господа, 영원한 기쁨, и вечная радость будет. 영원한 기쁨 가운데 지내게 된다는 얘기입니다. То есть имеется в виду жить уже в вечной радости. 이해되셨죠? Понятно, 그래서 да? 기쁨과 진짜 기쁨이 이제 머무르게 되고 То есть придет истинная радость и веселье. 그다음에 사람의 수명이 И люди будут жить. 뭐 처음처럼 회복이 돼요. Все это восстановится, как было раньше, в начале. 처음에 하나님이 창조했을 때 Когда Бог сотворил в начале, вспомните. Да? 홍수로 심판하시기 전에 До того, как был суд потопом, 사람들이 전부 다 거의 1000년에 가깝게 살았잖아요. люди жили долго, почти по 1000 лет. 그런데 1000년 왕국에서 태어난 사람은 А кто уже родится в тысячелетнем царстве, 이제 거의 1000년에 가까운 삶을 살게 되는 они 거예요. тоже будут жить почти как до 1000 лет. 근데 Но, 교회 시대에서 вот от времени церкви, 구원을 받지 않았는데 кто не получил спасения, 7년 во 환란에 времени, 들어갔어요. но он входит в 7-летнюю скорбь. 7년 환란을 통과해서 천년왕국에 들어갔어요. Он проходит через эту 7-летнюю скорбь, 이, входит в 이 사람들은 тысячелетнее 몇 царство. 살짜리 생명이에요? Как вы думаете, им сколько положено будет жить? 우리의 인생이 70이요, 강건하면 예. 80이라도. Лет наших 70, при большей крепости 지금 우리하고 80. 똑같아요. То есть будет так же жить, как мы 그러니까 сейчас. 환란을 통과하고 들어간 사람들은 То есть те, которые прошли через скорбь, вошли в тысячелетнее 천년 царство, 왕국에 들어갔을지라도 хоть и они вошли в тысячелетнее 그 царство, 수명이 70, 80, но 100세를 넘지 продолжительность 못해요. жизни будет 78, ну максимум 100 лет. 근데 누가 나무처럼 오래 사느냐? А кто будет долго будет жить долголетие, как деревья? 천년 왕국에서 태어난 사람들이에요. Это те, которые родятся в тысячелетнем царстве. 이해되셨죠? Понятно, да? Вот они будут долго жить. 이사야 성경 65장 65 глава Исаии, 65장 20절 20 стих, 65-20. 읽어봅시다. Там не будет более малолетнего и старца, который не достигал бы полноты дней своих, ибо столетний будет умирать юношею, но столетний грешник будет проклинаем. 자, 100세 되는 사람이 죽었을 때 사람들이 뭐라 그래요? Когда столетний умрет, что люди скажут про него? 아이고, 아기가 죽었네, 어린 나이에 죽었네 이렇게 될 것이다 그 Младенец, совсем 말이에요. маленький умер, вот так скажут. 오래 삽니다. То есть это долго будут жить. 22절에 보면은요. В 22 стихе. Читаем. Не будут строить, чтобы другой жил, не будут насаждать, чтобы другой ел, Ибо дни народа моего будут как дни дерева, и избранные мои долго будут пользоваться 어때요? изделием. 수완이 나무의 수완과 Ну как, 같다. смотрите, дни их будут как дни дерева. 나무가 오래 살아요. 오래 몇백 년씩 살잖아요. По несколько сот лет живут деревья, да? 그래서 천년 왕국에서 태어난 사람들은 Поэтому родившиеся в 오랫동안 тысячелетнем 살 것이다. царстве, 평안과 기쁨 они будут 가운데. долго жить, да еще в мире, и в 그다음에 радости, веселье. 착각하면 안 되는 게 있어요. Вот в чем мы не должны заблуждаться еще. 천년 왕국에 В тысячелетнем царстве. 뭐죠? 그 한량처럼 한량 뭐예요? Банкеты всякие. 아니 Нет? 뭐요? 아무것도 안 하고 인생을 즐기고 사는 사람처럼 그렇게 사는 게 아니에요. Там не будут думать, а как ничего не делая, будут только наслаждаться. Нет, так не 무조건 나는 다 좋다고 다 좋은 거 Да. 누린다 천년왕국 그거 아닙니다. Не надо заблуждаться, думать, что в тысячелетнем царстве я буду только наслаждаться, ничего не делая. Нет, ни в коем случае. 모든 걸 ма음대로 다 즐겁게 다 누릴 수 있다고 사람들에게 그런 환경을 줘봐요. Вы представьте, да, человек окажется в такой ситуации, когда он будет всем только наслаждаться, да? 그러면 기쁨이 사라져요. И вот тогда вот эта радость, она когда надоест, исчезнет. 그래서 천년 왕국 속에서도 Поэтому и в тысячелетнем царстве 이 일과 쉼이 있다는 거예요. есть и работа, и есть отдых.
이해되셨어요? Понятно, да? 그냥 무조건 아무것도 안 Они 하고 просто 편한 세상이 ничего ты не 아니에요. будешь делать, да? Мир такой. 근데 Ничего не 일 делаешь. 자체가 우리에게 기쁨을 줄 것이고 Но сама работа будет доставлять радость нам. 일 다음에 쉼도 여전히 우리에게 즐거움을 줄 И 것이다 그 за 말이에요. работой будет также отдых, тоже 여기 будем радоваться. 여기 보세요. И поэтому смотрите здесь, 자, 여기 보면 그들이 집을 짓겠고 в 21절에 21 стихе, они будут дом строить, 포도원을 재배하고 열매를 먹을 것이고 выращивать виноградные сады, там ухаживать за ними, 우리의 плоды будут есть. 일상적인 기본적인 삶이 있다 그 말이에요. То есть вот это вот как основная базовая жизнь там будет, да, ежедневная. 사람에게는 일이 필요해요. Почему? Потому что человек нуждается все равно в работе. 이제는 먹고 살기 위해서 하는 일은 아닐 거예요. Правда, не будет работать для того, чтобы жить, что есть, что пить. 이 일을 통해서 기쁨이 더 커져가겠죠. Просто через такие работы вот эта радость будет увеличиваться. 사람은 일만 하고 살 수 없어요. И человек не может жить только 그래서 работая. 쉼도 있어요. Поэтому требуется и отдых. 즐거움이 더 커져가겠죠. Тем самым радость будет все увеличиваться. 천년 왕국에서 우리는 일도 있고 쉼도 있다. Итак, в тысячелетнем царстве есть и работа, и есть отдых. 이해되셨죠? Понятно, да? 아무것도 안 한다고 무조건 좋다고 자꾸 이렇게 그 생각하고 말하는 분들이 있는데 그렇지 않습니다. Просто есть люди, которые без конца так думают и говорят, да, что там ничего не надо делать, только радоваться и все. 그 다음에 여섯 번째로 В-шестых, 천년 왕국에서는 땅이 에덴 동산과 같이 회복될 것이다. в тысячелетнем царстве земля она восстановится, как Эдемский сад. 이사야 성경 35장 35 глава Исаии, 1절 2절입니다. 1-2 стихи. Возвеселится Пустыня и сухая земля, и возрадуется страна необитаемая, и расцветет, как нарцисс. Великолепно будет цвести и радоваться, будет торжествовать и ликовать. Слава Ливана дастся ей, великолепие Кормила и Сарона. Они увидят славу Господа, величие Бога. 광야와 메마른 땅에는 원래 아무것도 없잖아요. 생명이. Вообще пустыни и сухой земле там нет, ничего нет, жизни нет. 그런데 거기에서도 생명이 피어난다 그 말이에요. Ну и там, говорит, написано, расцветет жизнь. 그러니까 꽃이 피어나는 것을 보면 우리가 즐겁잖아요. Мы же радуемся, когда видим, как цветок 근데 한 расцветает. 송이도 아니고 무성하게 А представьте, 만발에 있는 не 겁니다. один, допустим, цветок, да, несколько цветков там. 그래서 꽃들이 결국은 하나님의 그 꽃을 피움으로써 하나님의 영광을 드러내는 거예요. И расцветая вот эти цветы, да, они являют славу Божью. 그러니까 우리도 이런 시각을 가져야 И 돼요. у нас тоже должен быть такой взор. 뭐 이런 풀잎에 혹은 꽃이 이렇게 А 피어나면 листочки смотрим, да, допустим, цветок расцветает, 왜 цветет. 이렇게 예쁜 모습을 하고 피어날까? А почему такой красивый, так красиво цветет он? 왜 이렇게 좋은 향기가 날까? Почему такой прекрасный аромат исходит? 누구 생각해야 돼요? То есть при этом мы о ком должны думать? 여호와를 찬미하는 거예요. То есть восхвалять 꽃들이 여호와의 Господа 영광을 в 드러내는 итоге. 거예요. Тем самым является слава. 그러니까 우리가 시선을 바꿔야 됩니다. Поэтому свой взгляд мы все же должны 그냥- уметь менять. 그냥 꽃이 예쁘다 이렇게 끝나면 안 되고 Нельзя просто завершать таким вердиктом, что красивый цветок и все. 꽃도 이렇게 Нет. 하나님의 이 영광을 цветок 아름답게 드러내는구나. Являет в прекрасном виде славу Божью. Вот так. 하물며 사람인 내 인생은 А коль паче я, моя 어떻게 жизнь, 하나님의 영광을 아. 드러내야 될까 생각하게 되잖아요. как я должен являть славу Божию? То есть я начну думать об этом. 그리스도인은 꽃의 아름다움에 생각이 머물러 버리고 끝나는 거 И 아닙니다. поэтому христианин не должен только заканчивать свое мышление тем, что прекрасный цветок и все. 35장 7절에 보면은 В 7 стихе тут же, 35. И превратится призрак вод в озеро, и жаждущая земля в источники вод. Жилище шакалов, где они покоятся, будет место для тростника и камыша. 어디든지 То есть везде, 식물과 생명이 가득한 거예요. будет везде много вот это растений, жизни, 그래서 땅이 에덴 животного, 동산처럼 회복될 것이다. живого. То есть земля восстановится, как Эдемский сад. 자, 그런데 Но, 일곱 번째로 и вот седьмым пунктом 하나님이 열국을 판단하시고 심판하신다고 했습니다. 천년 сказано 왕국 было, что в 때도. тысячелетнем царстве Бог будет судить и народы, и землю. 그 이사야 народы. 성경 우리 보면 2장 4절에 보면은 그렇게 돼 있잖아요. Исайя во 2 главе 4 стихе, да, так? 2장 4절에 В 4 стихе 열방 사이에 하나님이 판단하신다 그랬잖아요. написано, что он будет судить народы. 많은 백성도 판결하신다. То
То есть он будет обличать многие племена, еще написано. 요엘서 한번 Давайте найдем 찾아봅시다. книгу Иаиля, 요엘서 3장 12절. 3 глава, 12 стих. Иаиль 3:12. Страница 889. Пусть воспрянут народы и не зайдут в Долину долину Иосафата, ибо там я воссяду, чтобы судить все народы отовсюду. 여기 그다음에 14절도 봐 보세요. 14 стих. Толпы в долине суда, ибо близок день Господень к долине суда. 자, 그러니까 이게 뭐냐면 7년 환란 끄트머리에 Это о чем говорит, что в конце тысячелетнего царства 예수님의 지상 재림이 있잖아요. будет второе пришествие Иисуса Христа на землю уже, да? 그거는 열방을 깨뜨리고 То есть он разбивает все народы, 열방과 백성들을 심판하시기 и 위함이거든요. все это для того, чтобы судить все народы, племена, 그리고 천년 왕국이란 и 말이에요. потом уже тысячелетнее 그래서 이 царство. 천년 왕국과 이 심판이 붙어 있기 때문에 지금 이렇게 말한 Вот почему 겁니다. так сказано, да, что вот этот суд и тысячелетнее царство, они тесно взаимосвязаны. 자, 그다음에 여덟 번째로 Восьмых, 전쟁이 없어지고 не будет войн. 세계 평화가 이루어집니다. 진짜 평화입니다, 이제. Настоящий уже мир будет во всем мире. Настоящий мир. 아까 이사야 성경 우리 읽었던 본문에서도 Также в основном тексте Исаии, 칼을 쳐서 보습을 вот 만든다, как перекуют мечи свои на орала, 창을 쳐서 낫을 만든다 и копья свои 그랬잖아요. на серпы, сказано, да? 자, 미가서 4장 3절 한번 Давайте эту 보세요. книгу Михея. Михей, 899. Так, 4 глава, 8절입니다. 14장 8절. 14 глава, 잠깐만요. 4장 3절입니다. 4, 3절이야? 네. 4 глава, 3 стих. 901 страница. И будет он судить многие народы и обличит многие племена в отдельных странах, и прикрут они мечи свои на орала, и копья свои на серпы. Не поднимет народ на народ меча, и не будут более учиться воевать. 7년 환란 전 3년 반 동안에 В течение первой половины семилетней скорби 적 그리스도가 거짓 평화를 가져옵니다. Антихрист приносит ложный мир. Так? 거짓 Это 평화입니다. будет ложный мир. 거짓 평화를 가져온다는 거를 И то, что приносит ложный мир, 여러분 그 7년 환란은 имейте в виду, что семилетний скорбь, 요한계시록 6장부터 19장까지 나와 있거든요. она написана, да, описана, значит, Откровение от 6 главы до 19. 이게 7년 환란의 내용이에요, 실질적인. Да, на самом деле это реальное содержание, то, что будет происходить в семилетней 그리고 скорби. 7년 환란의 스케마, 그러니까 И если взять 7년 환란의 어떤 Ну, 그 схему семилетней 스케마가 скорби. 6장에가 있어요, в 6 6장에. главе есть схема семилетней скорби. 근데 6장에 이제 여러 가지 말들이 То 나오는데 есть в 6 главе обо многом говорится. О 첫 번째 многом. 나오는 말이 흰말이에요, 흰말. То есть, извините, о всяких конях. И первый упоминается белый конь. 흰말 탄자가 나오는데 Всадник на белом коне появляется. 활은 가지고 있는데 У него стрела-то будет. 화살이 없어요. То есть тетива будет, а стрелы нет. 무슨 얘기예요? Это о чем говорит? 화살을 감추고 있는 То 거예요. есть стрелы, они сокрыты. 그러니까 평화를 가장하는 То 겁니다. есть это маскируется мир. 그래서 흰말을 타고 오는 자는 적그리스도가 평화를 먼저 가장하는 거예요. То есть вот этот всадник на белом коне, это антихрист, он маскирует ложный мир. 근데 요한계시록 19장에 보면은 А в 19 главе Откровения, 하늘에서 백마를 타고 오는 분이 있죠. то есть с неба на белом коне кто-то. 이건 달라요. Это уже конь этот отличается. 예수 그리스도의 지상 재림을 얘기하는 겁니다. Тут говорится 그때 백마 탄 о 자는. втором пришествии Иисуса Христа на эту землю, вот этот всадник. 그리고 예수님의 성도 백성들도 А также и 백마를 верующие. 타고 같이 뒤따라온다고 돼 있잖아요. вместе. 요한계시록 19장에는. В 19 главе Откровения также написано, что и также христиане вместе с ним на белых конях. 그러니까 적그리스도는 불과 천년왕국 뭐 7년 전에 천년왕국이 열리기 7년 전에 거짓 평화를 가져왔는데 Антихрист до тысячелетнего царства он приносит с собой ложный мир. 그래서 세상을 환란 가운데로 몰아넣었거든요. 결국 Нугая. 적그리스도가. И антихрист оказывается вот этого мирской скорби в итоге. 그랬는데 천년왕국 때 예수님은요.
Но вот насчет Иисуса в тысячелетнем царстве. 이제 진짜 평화를 가지고 온다 그 말이에요. 진짜 Имеется в 평화. виду, что он уже вот он настоящий мир приносит. 깨지지 않는, 깨뜨려지지 않는 진짜 평화입니다. Настоящий мир, который никогда не разобьется. 그래서 그가 많은 민족 중에 И 심판하시고 он будет судить многие 이방을 народы, 판결하고 обличить многие 다시는 племена. 전쟁이 없는 И 거예요. больше не будет никогда 그러니까 войн. 진짜 이건 평화가 온다는 거예요. Значит, придет настоящий мир. 그래서 천년 왕국은 전쟁이 없고 새 세계의 평화가 온다. То есть в тысячелетнем царстве не будет войн, придет мир во всем мире. 그리고 이 Будет мир. 천년 왕국과 관련되어서 В связи с тысячелетним царством 다니엘서 2장에 в книге Даниила во 2 главе, 큰 신상을 만들었잖아요. помните, большой стукан там был. 머리는 금이요, Голова из золота, 가슴과 두 팔은 은이요. грудь и плечи из серебра. Помните, 기억나세요? да, вот это образ этого стукана. 발가락은 철과 흙이고 Пальцы были смешаны, железо с землей, 큰 глина. 우상이 꿈에 큰 우상이 나왔는데 То есть во сне было, увидели большую истукана, 하늘에 увидел 떠 он, 있는 돌이 하나가 딱 나타나는 и 거예요. большой камень с неба раз появляется. Да? 근데 이거는 사람이 손으로 만든 것이 아니에요. Но это не рукотворенный человеком камень. 하늘에 돌 하나가 떠 있는데 Вот с неба, на небе камень 이 большой. 돌이 신상의 발등을 딱 Этот 깨니까 камень падает просто, разбивает вот эти вот ноги этого 신상이 истукана. 산산이 부서지고 И этот 온데간데 없어져 истукан 버리고 на кусочки разбивается, там уже все никаких 이 следов. 돌은 어때요? И поэтому как насчет этого камня? 점점 커져서 온 세상에 가득 И 차더라. камень будет становиться все большим и заполнить всю землю. 이 돌이 누구예요? То есть кто имеется в виду под этим камнем? 반석이신 예수 그리스도. Иисус Христос, который является камнем, 그리고 скалою. 그 예수님의 나라가 이 땅에 딱 세워지는 И 거지 царство 그렇게 말한 Иисуса 거거든요. Христа будет установлено на этой земле. Вот 그래서 о чем. 다니엘서 2장에 그 등장하는 나라도 천년 왕국 얘기입니다. И также царство, описанное, которое описывается в Данииле 2 главе, имеет это царство тысячелетнее. 다시 이 얘기로 돌아와서 Так, возвращаемся к 아홉 нашему 번째로. рассказу. 9 пунктом. 감남산에서 시작되는 강이 동해로 서해로 흐르게 될 겁니다. Вот река, которая начинается на Масличной горе или на Илионской, она будет течь и на запад, и на восток. 에덴 동산에도 강이 있었죠. В Эдемском саду тоже были реки. И 마찬가지입니다. то же самое здесь. 천년 왕국 속에서도 Также в тысячелетнем царстве 강이 흐릅니다. будут течь 이거 물론 реки. 생명의 강입니다. Конечно, это реки жизни. 자, 스가랴 성경 14장 8절. Захария 14:8. Читаем 8 стих. И Будет тот день, живые воды потекут из Иерусалима, половины к морю восточному и половины к морю западному. Летом и зимой так будет. 여기 스가랴 14장에는 В 14 главе книги Захарии, 14장 1절에 여호와의 날이 이르리라 в 그랬죠. первом стихе, наступает день Господень написано. И 그때에 тогда, 예수님의 발이 4절에 보면은 в 4 стихе, и станут ноги Иисуса в тот день 예루살렘 앞 봉편 감남산에 서실 것이요. на горе Илионской, которая перед лицом Иерусалима к востоку. 예수님 지상 재림의 장소가 감남산이거든요. Ведь второе пришествие Иисуса Христа, оно состоится на горе Елеонской. 그래서 우리가 읽었던 이제 그 8절처럼 И как мы читали в 8 стихе, 이제 거기서부터 시작해가지고 생수가 예루살렘에서 솟아나오는 거예요. оттуда живые воды потекут из Иерусалима. 절반은 동쪽으로 올라간다. Половина потекут к восточной стороне, морю. 감남산 동쪽이 어디예요? А где это восточная сторона от Елеонской горы? 사해바다입니다. 사해바다. Это Мертвое море, 그다음에 мертвое. 서쪽으로 오는요. А затем Западное море, 지중해예요. это Средиземноморское. 이렇게 이제 물이 흘러가는 Средиземное море. 겁니다. Вот так будут течь 여름에도 воды. 겨울에도 И зимой так будет, и летом. 생명의 필수적인 것이 물이잖아요. Ведь для жизни что необходимо? Вода. 그래서 이와 같은 일이 벌어질 거예요. Вот это будет происходить 에덴 подобно. 동산에도 네 강이 있어서 생명이 충만했었거든요. И поскольку 4 реки были в Эдеме, поэтому жизнь там вообще изобиловала. 에스겔 성경 Иезекииль, 47장 47 глава книги пророка Иезекииля, 47 глава, 8절 9절입니다. 8-9 стихи. И сказал мне, эта вода Вода течет течет в восточную сторону земли, сойдет на равнину и войдет в море, и воды его сделаются здоровыми, и всякое живое существо, пресмыкающееся там, где войдут 2 струи, будет живо.
и рыбы будет весьма много, потому что войдет туда эта вода, и воды в море сделаются здоровыми, и куда войдет этот поток, все будет живо там. 이 물로 말미암아서 모든 것이 다시 살아나죠. Благодаря вот 생명이 가득하게 в 됩니다. этой воде все оживет, жизнь будет изобиловать. 자, 요엘서 3장 18절 볼까요? Давайте книгу Иаиля откроем. 886 пока. Иаиль, какая глава? 3장 18절. 3 глава, 18 стих. Подождите. 3장 18절입니다. 3 глава, 18 стих, страница 889. И будет В тот день горы будут капать вином, и холмы потекут молоком, и все русла иудейские наполнятся водою, а из дома Господня выйдет источник и будет напоять долину Ситим. 그래서 하여튼 생명을 소성케 하는 이런 물들이 있을 것이다. 이제 И 이렇게 나와 будут 있고. воды с источниками жизни. 그 다음에 10번째 특징은요. И 10-я особенность тысячелетнего царства. 예루살렘이 세상에서 하나님을 섬기는 중심 장소가 될 것이다. То есть Иерусалим в этом мире станет центральным местом для служения Богу. 자, 그 우리가 이사야 성경 2장 우리가 처음 부분에서 읽었잖아요. 다 여호와의 성전으로 온다 그랬잖아요. 예루살렘으로 온다 Читали в самом 그랬어요. начале, в нашем основном тексте Исаия 2 главы, все соберутся к храму Иерусалим, многие народы пойдут, зайдут туда. 이 말이 미가서 4장에도 있고 А эти слова есть также в книге Михея 4 главе. 우리는 이제 스가랴 성경 14장을 한번 봅시다. А давайте опять прочитаем Захарии 14 главу. 스가랴 성경 14장 17절. 17 стих, 14 глава, 17 стих Захарии. И будет, Если если какое из племен земных не пойдет в Иерусалим для поклонения царю Господу Саваофу, то не будет дождя у них. 천년 왕국 중에서 여호와를 경배하려고 절기마다 예루살렘에 올라오는 거예요. То есть во время тысячелетнего царства, да, все пойдут в Иерусалим для поклонения Господу 그렇지 Саваофу. 않으면 살 수가 없어요. 그 땅에서. Иначе на этой земле они не смогут выжить. 제가 10가지 특징, 10가지 Вот я 정도를 얘기했습니다. примерно 10 вот этих особенностей тысячелетнего царства я привел. 기록된 성경에서 언급하고 있는 천년 왕국에 대한 내용들이에요. И все эти содержания связаны с тысячелетним царством, которое описано, упоминается в Библии. 이것은 애언입니다. Это все пророчества. 아직 이루어지지 Пока что 않았습니다. еще не исполнились. 교회 시대가 끝이 나고 Когда закончится время церкви, 주님이 재림하실 때 이루어질 일들을 얘기한 거예요. все это сбудется, когда придет Господь во второй раз. 지금 성경 예언이 어디까지 이루어졌습니까? Вот пророчество насчет храма, докуда сейчас вот исполнилось? 요한계시록 3장 정도까지 이루어졌을 Примерно до 거예요. 3 главы Иоанна, и Откровения Иоанна. 그러니까 교회 시대 마지막 교회 시대가 라오디게아 교회 시대잖아요. Как раз в самое последнее время, времени церкви, это время Лаудикийской 우리가 그 церкви. 시대에 지금 살고 있다고 보는 게 성경 예언을 올바로 보는 관점입니다. И правильной точки зрения, взгляда на Библию, то, что мы как раз живем в это время, время Лаудикийской церкви. 마지막 시대의 교회를 라오디게아 교회라고 성경은 얘기하고 Потому что Библия 있습니다. говорит о том, что последнее время церкви – это время Лаудикийской церкви. 그리고 그 교회 시대가 끝이 나면 하나님의 심판이 옵니다. И когда закончится время этой церкви, да, придет суд Божий. 이사야 성경 2장 우리가 2장의 중요한 이유는 Почему вот эта 2 глава книги Исаии является важной? 그 하나님이 심판하시는 그날을 예언하고 있다는 거예요. Потому что пророчество вот тот день, когда будет Бог судить. 우리가 아까 읽었잖아요. 이사야 성경 돌아가 봅시다. Возвращаемся к Исаии, 2장 12절에 보면 12 стихе. 만군의 여호와의 한 날이 «Ибо грядет день Господа Саваофа, 마음이 높은 사람들을 전부 다 심판하는 на 거예요. все гордое, высокомерное, превознесенное, все это будет судимо». 여기 보세요. 교만한 사람, Посмотрите, гордые 거만한 упоминаются, 사람, 자고한 высокомерные, 사람들 превознесенные. 다 심판해서 낮춰버린다 그랬잖아요. Они все будут унижены в этом суде. 여기 만군의 여호와의 한 날입니다. Это в один день Господа Саваофа. Один день. 이걸 성경에서 다른 말로 Библия, другими словами, 여호와의 날이다. день Господень просто. 또 다른 말로 А 하면 еще другими словами, 주의 날. день Господа. Что на русском или нет? 예. Господа, Господа.
예, 맞아요. 그다음에 환란의 날이다. И день скорби еще. 근데 중요한 거 이거예요. Но важно следующее. 그것이 뭘 가리키느냐? На что все это указывает? 가장 일반적으로 주의 날 그러거든요. Как обычно мы говорим, да, день Господень, да? 심판의 Это 날입니다. день суда на самом деле. 7년 환란을 가리키는 거예요. Указывает на 7-летнюю скорбь. 이해하셨습니까? Понятно, да? 그러니까 뭘 하나님이 누구를 치고 깨뜨리고 막 이렇게 심판하는 내용이 나오면서 주의 날 이렇게 나오잖아요. Вот говоря о суде, да, что Бог кого-то будет низвергать, там уничтожать, и 그러면은- пишется день Господень. 아, 성경에서 7년 환란을 가리키는구나 하고 이해하면 돼요. В таком случае нужно понимать, что значит Библия указывает на 7-летнюю скорбь. 주의 날은 7년 환란입니다. Итак, день Господень – это и 7-летняя скорбь. 이해되셨어요? Понятно, да? 그러면 7년 환란은 아까 얘기한 대로 И как говорил, 7-летняя скорбь, 요한계시록 6장부터 19장까지예요. она описана с 6 по 19 главы в Откровении. 이해되셨죠? 그 내용입니다. Вот это все 그러니까 содержание посвящено. 요한계시록 6장부터 19장은 우리 그리스도인들은 참여하지 않아요, То 전혀. есть на самом деле нас, христиан, не касается то, что написано в 우리는 6 7년 환란에 главе. 들어가지 않습니다. Поскольку мы же не входим в 7-летнюю скорбь, 이해되셨죠? не имеет к нам отношения, понятно, да? 자, 조금 이따 다시 잠깐 얘기해 보기로 하고 Потом чуть-чуть еще возвратимся. 이제 요거 한번 여기 중간에 이제 2장 3절에 보면은 Теперь смотрим во 2 главе 3 стихе, в середине там. 주님이 초림하셔서 복음 전할 것이 3절에가 나와 В 있어요. 3 стихе говорится о том, что Господь придет, первое пришествие, да, и будет благовествовать. 3장 후반절에 보면은 А в 3 главе, во второй половине, 율법이 시온에서부터 나올 것이요 то есть закон выйдет из Сиона, 여호와의 말씀이 예루살렘에서부터 나올 и Слово 것이라. Господне из Иерусалима. 요거는 천년 왕국 때도 그렇지만 Правда, это будет также происходить и в тысячелетнем царстве, 그보다 먼저 но до этого, 예수님이 раньше, 초림하셨을 때 이렇게 когда 되는 겁니다. Иисус в первом пришествии будет все это происходить, в первом пришествии Иисуса. 누가복음 От Луки, 24장 47절. 24 глава, 47 стих. От Луки 24, 47. (24장 47절입니다) Читаю. И проповедано быть во имя Его покаянию и прощению грехов во всех народах, начиная с Иерусалима. 죄 사함을 얻게 하는 회개가 예루살렘에서 시작해서 모든 족속에게 전파될 것이 기록되었다 그랬잖아요. То есть покаяние и прощение грехов, да, вот это, об этом будет проповедано, начиная с Иерусалима. 그러니까 복음은 예루살렘에서 시작돼요. То есть благая весть начинается, проповедь благой весть начинается с Иерусалима, 근데 이사야 성경이 но в Исаии, 요한복음 4장 22절 Нет. 봅시다. Откровение посмотрим, 4 глава Откровения. 사장 22절. 요한복음 4장. Откровение 4, извините, 22. Извините, не Откровение, Иоанна 4, 22. Евангелие от Иоанна 4, 22. 읽어보죠. Читаю. Вы не знаете, чему кланяетесь, а мы знаем, чему кланяемся, ибо спасение от иудеев. 구원이 유대인에게서 난다 그랬고 Спасение от иудеев. 회개가 예루살렘에서 시작해서 모든 민족에게 전파된다 그랬잖아요. И покаяние, оно начинается, будет проповедано о покаянии 요게 от иудеи, откуда там? И будет проповедано по всему миру. 요게 이사야 성경에 있는 것을 지금 인용한 겁니다. 인용한 Это, что было 거. написано в Исаии, здесь цитируется, да? 그래서 주님의 이거는 지금 율법이 시온에서 나온다 그 말은 초림 때에도 이렇고 재림 때에도 동일한 일이 벌어진다는 얘기예요. И то, что закон исходит от Сиона, это имеется в виду, что это будет происходить и в первом, и втором пришествии. 근데 첫 번째는 초림 때는 복음을 전파하는 걸 얘기하는 거고 Вначале, значит, когда первое пришествие будет говориться о проповедании Евангелия, благовестии, 여기 본문에서는 а здесь в основном тексте 천년 왕국 속에서도 также в тысячелетнем царстве. 예루살렘 성전을 중심으로 주님의 말씀을 중심으로 통치가 이루어진다는 얘기를 하고 있는 겁니다. Будет все
все будет под контролем, когда, значит, начиная Слово Божие будет в центре Иерусалима. 자, 그다음에 이사야 성경 2장으로 돌아갑시다. 이제 Возвращаемся ко второй главе книги Исаии, 5절부터 с 9절까지. 5 по 9 стихи читаем. О дом Иакова, «Придите, будем ходить во свете Господнем. Но ты отринул народ твой, дом Иакова, потому что они много переняли от Востока, и чародеи у них, как у филистимлян, и сынами чужих они в общении. И наполнилась земля его серебром и золотом, и нет числа сокровищ его. И наполнилась земля его конями, и нет числа колесницам его. И наполнилась земля его идолами, они поклоняются делу рук своих, тому, что сделали персты их. И преклонился человек, и унизился муж, и ты не простишь их». 자, 여기 보면은 왜 하나님이 이스라엘과 마지막 때에 또 심판을 하시느냐, 그러면 이스라엘을 심판하고 마지막 때 왜 심판을 하시느냐 하는 이유를 얘기하고 있습니다. Здесь говорится о причине, почему Бог, да, в последнее время опять будет судить, когда будет последний суд, будет опять судить Израиль. 하나님은 거룩하신 분입니다. Бог святой. 그래서 결국 거룩하지 않는 모든 것들은 공의로 심판하실 И 거예요. все, что не относится к святому, Бог будет справедливо все это судить. 근데 당시에 유대는 이스라엘은 어떤 상황이에요? А в то время Израиль был в каком состоянии? 여기 보시면은 Вот здесь мы читаем, 6절에 в 6 стихе. 그들에게 동방의 풍속이 가득하며 Потому что они много переняли от Востока, то есть всякие традиции переняли от Востока. 동방 풍속이 뭐예요? 동방 Что 풍속. означает? Что же они переняли от Востока? 이스라엘 동쪽에 사는 민족들의 Значит, от народов, 살아가는 풍속이라든가 우상 섬기는 것들을 которые жили 얘기하는 к 겁니다. востоку от Израиля, они научились у них, переняли всякие традиции, обычаи у них. 그래서 블레셋 사람 같이 술객이 됐다. И стали чародеями, как у филистимлян. 하나님께 묻는 대신에 우상에게 묻는 И 거예요. получается, вместо того, чтобы вопрошать у Бога, они спрашивали у идолов. 블레셋은 하나님이 없기 때문에 우상에게 묻는 것이 당연한 У 거지만 филистян это было естественно, да, спрашивать у идолов, поскольку Бога-то не было у них. 이스라엘은 하나님께 물어야 А 되는데 Израиль должен был спрашивать у Бога. 동방 풍속대로 И по обычаям от восточным 우상에게 묻는 일이 벌어졌다 그 они стали 말이거든요. спрашивать у идолов. 자, 그다음에 6절에 보면은 Также в 6 стихе. 이방인으로 더불어 손을 잡아 언약하였다. И сынами чужих они были в общении. 이방인과 멍에를 같이 하지 말라고 분명하게 신약 성경에도 얘기가 돼 И в Новом 있잖아요. Завете говорится о том, что не надевали одно ярмо с язычниками, 근데 이 неверующими. 사람들은 이방인들과 약속했어요. А у них даже вступали в завет, сговор с этими язычниками. 그다음에 이방인들과 결혼했어요. И вступали в браки с ними. 그다음에 이방인들과 함께 사업을 추구를 해요. 돈 벌기를 추구를 해요. Они, значит, тоже занимались бизнесом, заработать, там вместе с ними занимались общими делами. 그다음에 은금이 가득하고 보화가 무한하다. И наполнена земля его серебром и золотом. 이거 И нет 한마디로 сокровищ 얘기하면은요. числа. Одним словом, 배금주의니까 만모니즘이에요. мамонизм процветал. 물질 Мамона. 만능의 생활을 하고 있는 То 거예요. есть все только материальное. 우리로 치면 Ну, если на наше время перевести. 돈이 최고다 이렇게 말하는 Деньги 거죠. это все, да? 돈만 있으면 된다는 사상. Вот эта идея, были бы деньги. 그래서 만모니즘입니다. Речь идет о мамонизме. 이미 그 돈이 우상이 돼버린 То есть 거죠. уже тогда деньги стали идолом. 그다음에 마필이 가득하고 병거가 무수한 И наполнит земля его конями, нет 뭐요? числа 군사력이잖아요. колесниц. 군사력. То есть вот это мощная военная сила. 그러니까 자기의 힘을 의지하는 생활입니다. Это когда они живут, полагаясь на свою силу, да? 지금 미국의 어떤 대통령이 이 짓 하고 있거든요. Какой-то президент, не будем называть страну, он занимается этими делами сейчас. 자기 힘을 의지하는 거, 자기 나라의 힘을 Вот 의지하고 американский президент, он полагается на свою силу. 이때도 그랬다는 거예요. 하나님의 심판이 오기 전에도 그랬다는 거예요. Получается, и до пришествия суда, до наступления суда Божьего, вот они занимались 여러분, этим. 한 제국이 멸망하거나 Когда идет падение одной империи, 항상 똑같은 현상이 вот всегда 나타납니다. происходит одно и то же явление. 무질서가 와요. Когда беспорядок наступает, 그래서 젊은
젊은 사람이 노인을 섬기지 않고 Когда молодые не почитают пожилых, 그다음에 지도자가 어리석고 и вот руководители, они какие-то глупые, 사람들은 사치하고 а люди любят 또 роскошество, 사람들은 쾌락에 а люди 빠지고 подают всякие 이게요 развлечения. 모든 제국이 멸망할 때 공통적으로 나타나는 현상이거든요. Общая картина, которая предшествует падению империи. 나라를 세우고 멸하는 것은 하나님의 권세입니다. Хотя прерогатива Бога, это во власти Бога, да, созидать страну и потом рушить. 하나님이 하나님의 백성 이스라엘을 심판할 때도 거의 비슷한 현상들이 나타나요. Вот те же явления происходили, да, у израильского народа, когда Бог совершал суд над 그 ним. 다음에 여기 이제 또 그 Затем здесь 우상이 가득하잖아요. и наполнена земля его 8절에 идолами, в 8 стихе. 우상도 가득하다. Наполнена земля идолами. 우상이 그냥 просто 몇 걸음만 가도 있는 거예요. На каждом шагу 기본적으로. там, 뭐 как всегда, были идолы. 상수리 나무 아래에서 뭐 이런 거 있잖아요. там что-то 그런 там. 표현 나타나는데 뭐 거기 우상 숭배하는 장소거든요. На самом деле, обычно под Дубраво они там совершали идолопоклонение. Там. 그리고 자기 손으로 만든 것을 공경을 하는 거죠. И поклонялись тому, что своими руками создали. 그 다음에 Делали персты. 9절에 И 보면은 в 9 стихе 천한 자도 절하며 귀한 자도 «И 굴복하며 преклонился человек, и 그들을- унизился муж, и ты не простишь их». 그러니까 너나 할 것 없이 То есть все, независимо кто тут, 어떤 종교적인 숭배 사상으로 하나님에 대해서 무지하다 그 말이거든요. то есть насколько они невежественны насчет Бога, а впали все в религию. 그래서 이런 현상들이 우리 시대하고도 하나도 다르지 То есть 않아요. абсолютно не отличается и наше время от того времени. 자, 그다음에 요게 요한계시록 9장에 실제로요. Также Откровение 9 главе. 요한계시록 9장 보시면 Откровение уже 9 глава. 9장 20절 21절 20-21 стихи. Прочие же люди, которые не умерли от этих язв, не раскаялись в делах рук своих, так, чтобы не Не поклоняться бесам, золотым, серебряным, медным, каменным, деревянным идолам, которые не могут ни видеть, ни слышать, ни ходить. И не раскаялись они в убийствах своих, ни чародействах своих, ни блудодеянии своем, ни воровстве. 일곱 인의 심판이 있었고 나팔의 심판인데 А значит, был суд 7 чашами, теперь суд 7 трубами. 하나님이 수많은 재앙을 이 땅에 내렸어요. Бог столько бедствий, да, посылал на эту землю 7년 환란 속에서. во время 7-летней скорби. 근데 그 사람들이 어때요? Но как эти люди поступили? 자기 손으로 행하는 일을 회개치 아니하고 Не раскаялись в делах рук своих. 심판을 재앙을 받으면서도 돌이키지 않는 То есть, 거예요. находясь под бедствиями, да, получая все эти напасти, они не 우리 раскаиваются. 시대 사람들이 사실은 이 정도로 완고합니다. Вот в наше время тоже люди фактически примерно вот так же упрямы. 예전에는 복음 한 번, 두 번 얘기하면 다 쉽게 Если 믿거든요. раньше, да, вот благую весть донесешь 1-2 раза, тут же легко воспринимали, верили. 지금은 어때요? А сейчас как принимают благую весть? 5번을 말해도 10번을 10 말해도 раз говоришь, 받아들이지 않아요. не принимают. 여러분 우리가 복음 전하잖아요. 전도 집회 Вот мы 하잖아요. как раз проводим же библейские семинары, да? 제가 거의 한 여기 지낸 지 한 20년인데요. Уже почти 20 лет я тут нахожусь. 처음에 왔을 때 Когда первый раз 전도 приехал, 집회 딱 하잖아요. проводишь библейский 그 семинар, 자리에서 받아들이는 사람들이 да, 있었단 тоже 말이에요. прям принимали на этом же месте, принимали благую весть, 20년쯤 уверовали. 지났습니다. И вот прошло почти 20 лет. 최근에는 어때요? В последнее время как у нас? 아무리 얘기해도 안 들어요. 안 받아들여요. Как бы ни говоришь, они не принимают. Да? 여러 가지 원인이 있겠지만 Можно, конечно, найти много причин здесь. 그만큼 사람들이 Но 완고하고 настолько люди 고집센 거거든요. Упрямые, да? Они на своем стоят. 하나님 들어갈 자리가 없는 거예요. То 그 есть нет 생각 места, 속에. да, в их мыслях вот нет места для того, чтобы туда вместить Бога. 그래서 사람들이 이렇게 사람들에게 하나님 들어갈 자리가 점점 좁아지기 시작하면 А когда у людей все меньше и меньше места для того, чтобы поместить туда, вместить Бога, 그 심판이 가깝다는 это говорит о 증거입니다. том, 심판이 свидетельствует о том, 가깝다는 что 증거. близок суд.
그리고 말씀을 전하는 사람들도 그래요. И даже люди, которые проповедуют Слово, то же самое. 세상에 가뭄이 있는 것처럼 Вот так же, как засуха есть в этом мире, 말씀에 가뭄이 와요. также приходит засуха от Слова, голод Слова. 성경대로 말씀을 전하고 복음을 전하는 사람들이 점점 줄어들어요. 거의 없어요. Все меньше и меньше или почти нет тех людей, которые по Библии доносят благую весть. 오늘날 На сегодняшний день, 신부, 목사들이 하는 말을 들어봐요. послушайте, что говорят священники, пасторы. 뭐 복음 이외의 것들은 말 잘해요. Вот за исключением благой вести о многом будут очень хорошо говорить. Так? 근데 성경의 복음에 대해서는요. А вот насчет благой вести из Библии 매우 단순화시켜요. очень сокращают, то есть упрощают все. 그 마치 그냥 무슨 공산당 표어처럼요. Какие-то как коммунистические лозунги, раз выдают и все. 예수님 십자가로 우리 죄를 용서했다. Что Иисус на кресте просил наши грехи. 그저 한 문장 정도, 한두 В 문장. виде одного-двух предложений. Вот благая весть. 그거를 자세하게 풀어서 설명을 하지를 못하고 안 하고. То есть и не умеют, и не делают это, чтобы вот подробно все это рассказать. 여러분 да? 메시지가 변했어요. То есть 메시지가 вот это 설교 само 석상에서. послание, да, во время проповеди, оно изменилось. 다른 것들에 대해서는 어쩌면 그렇게 지식 있고 교양 있게 열정적으로 자세히 말하는지요. 똑똑해요. Такие они эрудированы, очень умны, когда говорят о всех других вещах, кроме благой вести, да, во время проповеди. 근데 복음을 전할 А 때는요. когда нужно донести благую весть, 복음을 자세히 풀어서 이루지를 да, 못하는 현상. подробно не могут это донести. Вот такое явление сейчас. 그게 우리 시대의 모습이에요. Это облик нашего времени. 이미 가뭄이 시작됐어요. Все, уже началась засуха. 자, 그래서 Вот. 회개치 재앙을 근데 이 7년 환란 속에 가가지고 재앙을 받으면서도 회개치 않는다 그 말이에요. И получается, не раскаиваясь, даже вот находясь, мучаясь от этих язв, да, находясь в бедствии, в 7-летней скорби, 오히려 우상 숭배하는 쪽으로 더욱더 커져가는 거예요. наоборот, еще больше они занимаются поклонением 그래서 бесам, 하나님께서 더 큰 심판을 내리시는 거잖아요. идолам. Поэтому Богу ничего не остается, как сильно судить их, еще 자, 그다음에 이제 сильнее их судить. 우리가 Далее мы 이사야 성경 마지막 부분 в последней части Исаии, 2 главы, 이사야 성경 2장 2 глава Исаии, 10절부터 21절까지 с 10 стиха и по 21절까지입니다. 21 стихи. 천천히 생각하면서 읽어봅시다. Думая, будем читать. Читаем. Иди в скалу и закройся в землю от страха Господа и от славы величия Его. Поникнут гордые взгляды человека, и высокое людское унизится, и один Господь будет высок в тот день. Ибо придет день Господа Саваофа на все гордое и высокомерное, и на все превознесенное, и оно будет унижено. И на все кедры ливанские, высокие и превозносящиеся, и на все дубы басанские, и на все высокие горы, и на все возвышающиеся холмы, и на всякую высокую башню, и на всякую крепкую стену, и на все корабли фарсистские, и на все вожделенные украшения, и падет величие человеческое, и высокое людское унизится, и один Господь будет высок в тот день, и идолы совсем исчезнут, и войдут люди в расселенных скал, и пропасти земли от страха Господа, и от славы величия Его, когда Он восстанет сокрушить землю. В тот день человек бросит к ротам и летучим мышам серебряных своих идолов и золотых своих идолов, которые сделал себе для поклонения им, чтобы войти в ущелье скал и в расселенных гор от страха Господа и от славы величия Его, когда Он восстанет сокрушить землю. 자, 여기 보면은 Итак, здесь, 말씀드린 대로 как я говорил, 만군의 여호와의 한 날, вот будет день один, 이거는 주의 Господень. 날입니다. 주의 날. это день Господа нашего, 신약의 말로는 по новозаветному языку, 7년 환란입니다. 7-летняя скорбь. 그리고 7년 환란 때에 이루어질 심판에 대해서 쭉 얘기가 돼 있는 거예요. И здесь говорится о суде, который состоится, да, во время 7-летней скорби. 그래서 주님의 재림으로 이루어질 심판은 Значит, когда будет суд во время, после второго пришествия Господа, 7년 환란을 통해서 세상에 심판이 나타나는 거예요. этот мир будет, да, через
То есть суд будет 7-летней скорби, и потом распространится по всему миру. 근데 여기 재밌는 표현이 있는데 Здесь есть интересное выражение, 바위 틈에 들어가고 что во всякие скалы, там, 10절에 뭐 진토에 숨고 в скалу, сокроешься в землю от 19절에도 страха. И в 19 стихе 암혈과 토굴로 들어가고 войдут люди в расселены скалы и пропасти 제가 이거 земли. 보면서요. Вот читая вот эти места, 21절에도 또 나오거든요. и также в 21 стихе говорится, 암혈과 험악한 바위 틈에 ущелье и 들어가가지고 расселены город страха там. 제가 문득 И я вдруг 신문 기사가 생각났어요. вспомнил статью в газете. 미국 사람들 중에서 Среди американцев, 주님의 심판이 가깝다고 믿어요. вот они же веруют, что приближается суд Божий. 근데 엄청난 심판이니까 Но поскольку этот суд будет страшный, 핵전쟁도 피할 수 있는 и они стали строить бункеры, да, чтобы избежать вот эту ядерную. 개인의 방공호를 다 준비를 하잖아요. 미국 사람들. Ну, вот американцы, они себе вот каждый готовят, ну не каждый, конечно, готовят вот эти бункеры. 실제로 가끔씩 그런 소식이 뉴스에 나와요. Мы читаем об этом в новостях так. 그거 돈 낭비. Это потеря денег. 여기 한 구절만 알았어도 Хотя 그짓 бы 안 할 один 거예요. стих бы они четко бы поняли, бы этим не занимались бы. Да? 하늘에 올라갈지라도 끌어내린다고 성경에 되어 В Библии написано, что 있거든요. даже на небо зайдут, 뭐, оттуда спустят их. 달을 개발하고 화성을 개발해가지고 그쪽으로 이사 간다고 해서 문제가 해결이 되는 게 Неужели 아니에요. решатся их проблема от того, что они закупят какое-то местечко на Луне, там еще на другой планете? 성경에 하늘에 올라가도 В Библии 끌어내린다고 написано, что 했거든요. даже на небо зайдут, 바위 사이에 их стащат. 높이 거해도 끌어내린다 Да, и даже в 그랬어요. расселенных на скалах все равно их 바다 найдет. 깊은 곳에도 심판이 내린다 И даже 그랬거든요. суд будет, достигнет их даже глубоко под водой. 그래서 под 주님의 морем. 재림으로 이루어질 이 심판은 아무도 피하지 И никто 못한다. не сможет избежать вот этого суда, да, когда Господь придет во второй раз, будет совершать. 이거 중요해요. Это очень важно. 오죽하면 예수님 때도 И даже во время Иисуса Христа, 사람들이 산들을 대해서 우리 위에 무너지라. то есть они, обращаясь к горам, говорили, ну, разрушься над нами. 작은 산들이 우리를 덮어라. Маленькие горы, покройте нас. 그 예수님 오실 때도 그렇게 얘기했어요. 이번에는 너희들이 그렇게 될 예수님 것이라고 Христа. 했어요. 예수님을 배척하면. Если будут отвергать Иисуса Христа, Иисус сказал, что вот будет с вами такое же. 제가 지어낸 말이 아니고 Так, я не придумываю это. 누가복음 23장. От Луки, 23 глава, 누가복음 23장 30절. 30 стих. От Луки, 23 глава, 30절입니다. стих 30. Когда начнут говорить горам, Пойдите на нас, и холмам покройте нас. 자, 예수님이 십자가를 지고 잡혀가시니까 막 우는 사람들이 생겼어요. Когда люди увидели, что Иисус арестовали, Он несет крест, а люди стали плакать. 예루살렘의 딸들아 나를 위하여 울지 А 말라. Он сказал, черь Иерусалимская, не плачьте обо мне, 너희와 너희 자녀를 위해서 но 울어라. плачьте о себе, о детях ваших. 그래서 40년 뒤에 И спустя 40 дней 타이터스에 의해서 예루살렘이 철저하게 회파되잖아요. Иерусалим точно был полностью разрушен под руководством вот этого полководца Тита. 그 고통이 심하니까 И поскольку мучения были страшны, 사는 것보다 죽는 게 낫겠다 그 말이에요. кто-то вообще хотел тут же умереть, чем жить. 그때 사람들이 산을 대하여 우리 위에 무너지라. И тогда люди начнут говорить, падите на нас горам. 그러니까 AD 70년에 로마의 그 침략이 굉장히 심했을 거예요. Мне кажется, вот это нападение на Рим в 70 году нашей эры было страшно. 근데 마지막 심판은요. А вот последний суд 더 심해요. еще сильнее будет. 바위 틈 속에 바위를 파고 들어가도 Вот даже в 재앙을 расщелины, да, 결단코 피하지 ущелье, 못한다 они 그랬잖아요. люди будут заходить туда, все равно не смогут избежать бедствия. 실제로 성경에 어떻게 이루어질 것인가가 나와 있어요. Мы видим, как реально в Библии написано, да, что 요한계시록 будет 6장 происходить. 한번 봐보세요. Откровение, 6 глава, давайте посмотрим. 요한계시록 6장 Откровение, глава 6. 15절에서 17절. С 15 и до конца. И Цари земные, и вельможи, и богатые, и тысяченачальники, и сильные, и всякий раб, и всякий свободный скрылись в пещерах и ущельях гор. И говорят горам и камням, падите на нас и сокройте нас от лица сидящего на престоле и от гнева Агнца. Ибо пришел великий день гнева его, и кто может устоять? 자, 여기 높은 사람들이죠 전부 다.
Это все высокопоставленные люди, наверное. 세상에서 돈 있다고 권력 있다고 힘께나 쓰는 사람들이에요. Это люди, имеющие власть, деньги, силу. 근데 이 사람들도 너무너무 두렵기 Но они 때문에 тоже так убоялись, им было так страшно. 하나님의 진노의 큰 날이 이르렀다. И они говорят, что гнев Божий, да, напал на 예, них. 그래서 주님의 얼굴에서 자기를 가리우라 그러잖아요. Они хотели скрыть свое лицо от сидящего на престоле. 나름대로 다 살 길을 마련을 하는데 То есть каждый по-своему, да, готовит путь для того, чтобы выжить. 다 헛된 겁니다. Но все это пустая 그래서 трата 이 사람들 времени. 특징이 뭐냐면 Ведь особенность этих людей в чем? 교만한 자, Высокомерные, 거만한 자, гордые, 자고한 자. самовосхваляющие. 이런 사람들은 전부 다 하나님이 낮추셔요. Этих людей всех Господь Бог унизит. 그럼 누가 높임을 받아요? А кто будет возвышен? 여호와께서 홀로 높임을 받으셔요. Только один Господь будет возвышен. 그리고 주 안에 있는 우리도 같이 높임을 받게 И 되는 также мы, 겁니다. находящиеся в Господе, также будем вместе с Ним возвышены. 자, 이렇게 심판이 실제로 이루어집니다. Вот таким образом реально суд состоится. 그래서 천년 왕국과 이제 주의 날, Итак, тысячелетнее царство, День 이게 Господень. 가장 핵심적인 내용들이에요. Это самые такие ключевые содержания, 그래서 뭐 ключевые. 거기에 대해서 조금 성경에 없는 얘기들을 하거나 성경을 넘어서는 얘기를 하는 사람들이 적지 않기 И 때문에 поскольку немало людей, которые будут говорить то, чего нет в Библии, либо что-то понапридумать, чего. 오늘 우리가 함께 성경을 통해서 본 것들을 조금 잘 마음에 담아두면 Поэтому 좋겠어요. желательно, то, что мы сегодня слушали, это все, чтобы это отложилось у вас. 여기 주의 날 그랬잖아요. Вот здесь, когда мы читаем День Господень, 그 주의 날 그랬는데 이거 다른 표현이요. еще есть другое выражение. 그 야곱의 환란의 때라고도 나와 있어요. написано 에레미야 в 성경에는. книге Иеремии время скорби Иакова. 자, 그렇게 돼 있고 뭐 Вот 그거는 굳이 뭐 안 такие 찾아봐도 выражения. Ну, 되겠고. остальные не будем искать. 저기하고는 다릅니다. Но все отличается. 그 에레미야 성경 30장 7절 한번 봐보세요. Давайте откроем Иеремия. 뭐 한두 군데만 찾고 끝냅시다. Два места найдем и завершим. 에레미야 성경 30장 30 глава книги Иеремии, 7절에 в 보면은 7 стихе. О горе, велик Велик тот день, не было подобного ему. Это бедственное время для Якова, но он будет спасен от него. 야곱의 환란의 때가 아까 얘기한 주의 날이고 Бедственное время для Якова, это как раз, как говорили, это есть День Господень. 7년 환란을 얘기하는 겁니다. Говорится о тысячелетнем царстве, ой, 7-летней скорби. 베드로후서 3장 한번 봐보세요. 2 Петра, 3 глава, 베드로후서 3장 10절 10 стих. 2 Петра, глава 3, стих 10. Страница 179. Придет же День Господень, как тать ночью, и тогда небеса с шумом придут, стихии же разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. 여기 주의 날이 도적같이 온다. Придет же день Господний, как вор ночью. 불로 심판하는 거잖아요. То есть будет суд огнем, 그럼 да? 여기 주의 날이 뭘 얘기하는 А 거예요? здесь день Господень на что указывает? 7년 환란 얘기하는 Опять 거예요. 7-летний скорбь. 근데 여기 또 다른 날이 하나가 А 있어. вот еще один день есть, другой день. 12절에 В 보면 12 стихе. ожидающим и Желающим пришествия Дня Божия, в который воспламененные небеса разрушатся и разгоревшиеся стихии растают. 여기 하나님의 날 그랬잖아요. День Божий 이건 указан. 조금 성격이 По 달라요. характеру чуть отличается. 모든 죄의 영역들이 다 사라져 버리고 То есть все вот эти греховные сферы, они исчезнут, 영광과 거룩한 가운데 새로운 세계가 나타나요. и новый мир явится в славе, во всей славе и величии. 하나님이 그 중심이 되는 시작을 얘기하는 거니까 И поскольку говорится о начале того, что там будет в центре Бог, 영원한 천국이 시작되는 날을 얘기하는 겁니다. говорится о дне, когда начинается вечное тысячелетнее царство. 아니요, 영원한 천국. А вечное царство небесное.
이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 주의 날은 심판의 날인데 День Господень, день суда. 하나님의 날 그러면은 А день Божий, 베드로에서 как 이거는 у Петра, это все 이제 же, 진짜로 하나님이 약속하신 하나님의 나라가 펼쳐지는 때를 얘기하는 거예요. когда говорится, что действительно обещано Богом Царствие Божие, Царство Небесное 그다음에 разворачивается. 주의 날 그럴 때 조심해야 될 표현 또 공식처럼 주의 날은 7년 환란 이렇게 알지 말고 И не надо, как у равней знать, да, что если день Господень, то обязательно семилетний скорбь. Нет. 다른 의미로 쓰일 때가 있어요. Есть места, где в другом смысле используется. 요한계시록 1장 한번 Откровение, 봐보세요. 1 глава. Откровение, глава 1. 10절입니다. 10 стих. Я был в духе в день воскресный и слышал 예, 됐습니다. Достаточно? 여러분 성경은 정확합니다. У вас как раз в Библии четкий перевод идет. 제니 바스크레스에 대해 이렇게 돼 День 있잖아요. воскресно написано, да? 근데 다른 보통 А обычно 제니 고스버드냐 이렇게 돼 있어요. написано День Господень. 그러니까 이것이 무슨 말이냐면 То есть, что здесь имеется в виду? 주일 바스크레스에니를 얘기하는 거예요. Воскресенье как раз имеется в виду. 이해되셨죠? Понятно, да? 일반적으로 주의 날 그러면은 구약 성경에서는 7년 환란이에요. Как правило, когда речь идет о Дне Господнем, если в Ветхом Завете, это 7-летняя скорбь, 근데 문맥을 살펴야 но 됩니다. все же нужно рассматривать контекст. 아주 소수. Небольшое количество. 여기 요한계시록 같은 데는 Так, 주일을 얘기하는 거 일단 Откровении 단순하게. имеется, просто имеется в виду День 자, Господень, 그러면 воскресенье. 우리가 여호와의 심판의 날이 있고 천년 왕국이 준비가 되어 있다 그럴 때 우리가 주의해야 될 게 뭐겠어요? Вот на что мы должны обратить внимание, когда говорит, что есть День Суда Господня, есть тысячелетнее царство, на что должны обратить внимание? 우리 할 일이 뭐예요? Что мы должны делать? 주의할 것이 뭐예요? На что обратить внимание? 2장 마지막 절에 있잖아요. Вот как раз во 2 главе, в последнем стихе написано. 너희는 인생을 의지하지 말라. То есть не полагайся на свою жизнь только, да? 이해되셨죠? 사람 의지하지 말라 그 말이에요. 지금 그 Перестаньте 말에. вы надеяться на человека, написано. 어떤 사람도 여기서 우리를 Ни один человек на этой 해방시킬 земле 사람이 없어요. не освободит нас. 인생의 문제, 세상의 문제를 풀어줄 어떤 사람도 없는 겁니다. 니 어떤 человек, 위인도 없어요. 니 철학가도 отличный. 사상가도 종교가도 없어요. Ни философ, ни религиозный деятель, ни идеолог, ни один не может решить вопрос 너희는 нашей 그래서 жизни. 인생을 의지하지 말라. Поэтому перестаньте вы надеяться на 왜? человека. 마지막 때에 사람들이요. Почему? Потому что в последнее время люди, 적그리스도가 예수 행세를 하니까 поскольку антихрист будет вести себя как Иисус, 적그리스도를 많이 따라가는 거예요. многие люди последуют за антихристом. 이 말을 알았다면 그렇게 하지 않았겠죠. Вот если бы не знали вот этот 22 стих, 너희 так бы не 인생을 поступали. 의지하지 말라. Перестаньте вы надеяться на 이거 человека. 다른 말로 하면은요. Другими словами, 오직 하나님만 섬겨라, 의지하라 그 말이잖아요. служи, надейся только на Господа и служи Ему. 어떤 어려움 속에서도 오직 하나님만 섬기고 의지하고 하나님 말씀을 따라서 행하면 안전합니다. В любой трудности вы будете в безопасности, если будете следовать только за Господом, только служить Ему, 그 надеяться. 사람들은요 두 가지 경향이 있어요. Вот у людей есть две тенденции. 첫 번째 자기 능력을 Первое. 믿는 사람이 있어요. 아까 자기 힘으로 해결하려는 사람. Надеяться на свою силу, да, с помощью своей силы пытаются решить. 그다음에 또 한 부류는요. А еще другая категория. 자기보다 더 능력이 있는 사람을 자꾸 의지하려 그래요. Постоянно хотят надеяться или ищут человека, который сильнее, чем он. Да? 이런 На него 사람들은 хотят полагаться. 항상 낭패, 실패를 Люди всегда 겪습니다. они будут терпеть только неудачи, такие люди. 그런데 여호와를 의지하는 사람은 Но кто надеется на Господа, 복을 얻을 것이다. 성경이 이렇게 돼 будет 있어요. благословение. 그래서 Да? В Библии написано. 인생을 절대로 의지하지 말아라. Ни в коем случае нельзя надеяться на человека. 그 인생 속에 누가 들어가요? А кто ходит в этот человек, в этих людей? 신부, 목사 들어가요. Вы пасторы, 들어갑니다. священники, 의지하지 батюшки. 말라. А тут написано, не надо 그들이 надеяться. 진리가 아니에요. Потому что они не являются собой истину. Именно, не являются истиной. 하나님의 말씀, 하나님. Именно Слово Божие, сам Бог 그래서 является 그들이 истиной. 내 마음을 하나님을 향해서 향하도록 하지 않는다면 Если они не направляют мое сердце к Богу, 하나님의 역사를 눈여겨서 묵상하도록 하지 если не 않는다면 помогают нам размышлять внимательно о действии Бога, 일단 의지할 대상이 아닌 ну, тогда 겁니다. явно это не объект, на 누구든지 который 하여튼 мы должны надеяться. 뭐 저기 любой. 뭐야 림스카이 빠빠도 있죠. Даже римский папа, если 그 есть. 의지하지 말라. Не надо надеяться на него. 여기도 무슨 저 Или здесь. 대주교 있잖아요. Патриарх есть тоже. 의지하지 말라 Не 그랬잖아요. надеяться на него. Перестаньте. 누구든지
То есть любой, кто 각 나라의 왕도 대통령도 의지하지 말라. ни на кого не надеется, ни на царя, 똑같은 인생이다 그 말이에요. ни на президента. Они 오직 такие же люди, 오직 как 여호와 мы. 하나님만 의지하라. 그 말씀을 Надейся 높이고 살라 그 только на 말입니다. Господа Бога, возвышай Его Слово и живи. 그 사람이 복이 있고 복된 И 자가 будешь 됩니다. ты благословенен, блаженным будешь. 예, 여기까지 말씀드릴게요. На этом все. 사실 짧은 한 장이지만 우리에게 중요한 것들을 말하고 Да? 있습니다. Вот какая короткая глава, да, сравнительно с другими, но насколько о важных вещах говорит нам. 질문 혹시 있으신가요? Может быть, вопросы есть? 예, 질문 없으시면 Если пока нет вопросов, 즐겁게 식사하시고 приятного аппетита вам. 식사 후에 또 И после 교제하시거나 обеда 질문하시거나 можете общаться, 하겠습니다. задавать вопросы. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희가 성경을 통해서 이해한 하나님의 뜻을 마음에 새기고 하루하루 살아가도록 도와주시옵소서. Дай нам, Господь, правильно разуметь волю Божию, да, и жить по этой воле Божией каждый день. 주님 다시 오신다는 이 약속을 잊지 말고 깨어서 살아가도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы мы жили всегда бодрствуя, не забывая о втором пришествии Господа. 저희를 통해서 단 한 사람이라도 더 구원 얻을 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Действуй среди нас так, чтобы через нас хотя бы одна душа еще получила спасение. 우리의 남은 모든 때를 주님의 영광을 위해서 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы во всякое время мы жили только для славы Твоей. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 И во имя 이름으로 искупившего нас и 기도드립니다. воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.